하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 십자가에 흘리신 보혈로 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Боже, что Ты кровью пролитой на кресте омыл нас и очистил и дал нам быть церковью Твоей. 또한 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Мы благодарны Тебе, Боже, что Ты привел нас в церковь, которая есть тело Твое. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 말씀으로 저희의 삶을 인도해 주셔서 또한 감사합니다. Также мы благодарны Тебе, Боже, за то, что Ты Словом Своим направляешь нас, чтобы мы могли вести жизнь достойной той надежды, которую Ты нам даровал. 주님 다시 오신다는 약속을 잊지 않고 주님의 뜻에 합당한 삶을 살아가도록 보호하여 주시옵소서. Оберегай нас, Боже, чтобы мы не забывали о том, что Ты придешь, а об обещании Твоем этом не забывали и жили достойно. 연약한 저희들 이 세상에 살면서 죄와 시험에 들지 아니하도록 또한 일깨워 주시옵소서. Также, Боже, помоги нам бодрствовать, чтобы мы, слабые и немощные, не могли подпасть ни в какие искушения и также испытания этого мира. 주님의 뜻을 따라서 오직 주님의 영광을 위해서 남은 때를 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение своих злей, Боже, чтобы мы оставшуюся свою жизнь посвятили тому, чтобы прославлять Тебя. 이 시간 함께하지 못한 형제 자매들 어디에 있든지 더욱더 주님의 말씀을 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. Также, Боже, узри наших братьев и сестер, которые по разным причинам не смогли прийти на это собрание. Где бы они ни были, Боже, дай им сердце, которое жаждет встречи с Тобою. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также посети наши церкви, которые находятся в других регионах нашей страны, и им, Боже, даруй те слова, которые им необходимы. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Дух Святой в этот час управляй всем. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 욥기 1장 찾겠습니다. Откроем книгу Иова, первую главу, 538 страница. 욥기 1장 1절부터 5절까지입니다. Первая глава, книга Иова, с 1 по 5 стихи, 538 страница. Нашли? Читаем. «Был человек в земле Уц, имя его Иов, и был человек этот непорочен, справедлив и богобоязнен, и удалялся от зла. И родились у него 7 сыновей и 3 дочери. Имение у него было 7000 мелкого скота, 3000 верблюдов, 500 пар волов и 500 ослиц, и весьма много прислуги. И был человек этот знаменитей всех сынов Востока. Сыновья его сходились, делая пиры, каждый в своем доме, свой день, и посылали, и приглашали 3 сестер своих есть с ними и пить. Когда круг пиршественных дней совершался, Иов посылал за ними и освещал их, и, вставая рано утром, возносил всесожжения по числу всех их. Ибо говорил Иов: может быть, сыновья мои согрешили и похулили Бога в сердце своем. Так делал Иов во все такие дни». 마지막 장 42장 한번 찾아보겠습니다. А сейчас найдем последнюю главу, 42-ю. 42장 12절에서 17절까지입니다. 568 страница с 12 네, 끝까지 12절부터 끝까지. с 12 по 17 стихи. 12 по 17 стихи, 568 страница. Читаем. «И благословил Бог последние дни Иова более, нежели прежние. У него было 14 тысяч мелкого скота, 6 тысяч верблюдов, 1000 пар волов и 1000 ослиц. И было у него 7 сыновей и 3 дочери. И нарек он имя первое Емима, имя второе Кассия, а имя третье Керенгапух.
И не было на всей земле таких прекрасных женщин, как дочери Иова, и дал им отец их наследство между братьями их. После того Иов жил 140 лет и видел сыновей своих и сыновей сыновних до 4-го рода. И умер Иов в старости, насыщенный днями. 지난 시간에는 후속사를 중심으로 욥기를 함께 살펴봤습니다. В прошлое воскресенье мы рассматривали книгу Иов, основываясь на спасении. 그래서 그 하나님 오직 하나님만이 자비하시고 긍휼하신 분이다 이런 말씀을 드렸습니다. И мы говорили о том, что только Бог милосердный и справедливый. 자, 오늘은 그 하나님과 자비롭고 긍휼하신 하나님과의 관계 안에서 그렇다면 사람은 어떠해야 되는가 하는 문제를 좀 생각해 보려고 합니다. А сегодня мы хотим рассмотреть, если Бог справедливый и милостивый, то как люди должны поступать? 답은 우리가 지난 시간에 찾았던 것처럼 여러 가지 인생의 어려움 가운데서도 믿음으로 하나님을 믿음으로 말미암아서 마땅히 인내해야 된다가 답입니다. 인내라는 단어입니다. А ответ, как в прошлый раз мы говорили, один, что в любых ситуациях, надеясь на Господа Бога, мы должны все переносить. Терпение. 하나님의 자비와 긍휼하심을 기억하면서 이 땅에 사는 동안에 어떤 문제에 부딪히더라도 믿음으로 인내해야 된다. 이게 답입니다. Ответ в том, что, помня о милости и справедливости Божией, мы должны, какие бы ситуации ни сложились вокруг нас, все с терпением переносить. 오늘은 조금 이제 욥기에 나와 있는 내용들을 뭐 몇 가지 이렇게 조금 짚어보면서 함께 좀 생각해 보겠습니다. И сегодня мы, рассматривая из содержания книги Иова, рассмотрим этот вопрос. 자, 여기 욥이라는 사람을 동방의 의인이다 성경은 이렇게 표현하고 있습니다. 의인. И Библия характеризует Иова, что он был праведник. 자, 여기 욥이라는 사람이 있는데 그의 특징이 나와 있죠. Был один человек по имени Иов. Вот его особенности описываются. 자, 네 가지 특징을 말했습니다. 4 особенности. 자, 그는 순전하다. Он был непорочен, 그다음에 정직하다. справедлив. 하나님을 경외한다. И также он был богобоязнен 악에서 떠났다. и удалялся от зла. 이게 이제 의인의 특징입니다. 의인의 특징. А это является особенностью праведника. 그리고 하나님의 백성의 특징이지요. И также это является особенностью народа Божьего. 그래서 시대를 불문하고 하나님의 백성들은 기본적으로 이와 같은 특징들을 가지고 있는 거예요. И как бы то ни было, но народ Божий, он обладает вот такими особенностями. 그래서 이것이 구원받은 사람들의 특징이라고 말할 수도 있습니다. И поэтому мы можем утверждать, что это является также особенностью рожденных свыше людей. 이 네 가지 특징이 온전하게 꽃피우지 않았을지라도 Если даже все эти 4 качества не расцвели как цветы, 적어도 하나님의 백성은 이와 같은 성품 쪽으로 기울어지도록 돼 있어요. 이러한 но тем не 삶으로 기울어지도록 돼 менее 있는 народ 겁니다. Божий, он в эту сторону больше преклоняется. 자, 그런데 이와 같은 욥에게 이제 어려움이 닥친 И 거잖아요. вот такому Иову пришли трудности, страдания. 욥기는 한 가지 어려운 문제를 다루고 있습니다. У Иова, в книге Иова есть одна трудность. 왜 하나님은 의인에게 고난을 주시는가, 고난을 허락하시는가 하는 문제예요. Вопрос в том, почему Бог допускает праведникам страдания. 욥은 경건한 사람입니다. Иов был благочестивым. 그는 부자였기 때문에 다른 사람의 필요에 관심을 갖고 채워주던 사람이었어요. Он был богат имением и поэтому умел делиться с нуждающимися. 그런 욥에게 왜 하나님께서 그토록 많은 시련을 주셨는지 이해할 수 없었어요, 본인이. 그래서 당황스러웠던 사람이에요. Но он, поступая так, и когда Господь Бог допустил его в жизни страдания, такие трудности, он не мог понять, почему он же жил так хорошо, почему же Бог это все допускает. 다른 말로 해보면 Иными словами,
사랑이 많고 의로우신 하나님께서 왜 경건한 사람들에게 고난 당하는 것을 허락하시는가 하는 문제예요. Вопрос в том, почему Бог, полный любви и милосердия, допускает такие страдания, лишения праведным людям. 성경 속에도 여러 사람들이 왜 악인은 세상에서 잘 되고 의인은 고난받는가 하는 질문들을 던진 내용들이 기록이 되어 있잖아요. И в Писании, то есть в Библии, мы встречаемся с такими вопросами, которые задают многие люди. Почему же в веке сём нечестивые люди процветают, а праведники страдают? 자, 그런데 이제 여기에 욥의 세 친구가 나오죠. И также здесь перечисляются три друга Иова. 여기 기록된 내용들은요, 먼저 몇 달에 걸쳐서 일어난 일이에요. 하루아침에 일어난 것이 아닙니다. Все, что описано в этом событии, они произошли не в один день, а в несколько дней. 여기 욥기 7장 3절 한번 봐보셔요. 7 глава, 3 стих. Давайте откроем. Иов, 7 глава, 3 стих. 542 страница. 7 глава, 3 стих. 542 страница. Читаем. «Так я получил в удел месяцы суетные, и ночи горестные отчислены мне». 욥이 고난받는 것 이제 여러 달 동안의 내용을 기록한 겁니다. Здесь сказано, что страдания Иова длились не один, не два дня, а месяцы. 그런데 욥의 세 친구는 하나님은 의인을 축복하시고 악한 사람은 벌 주신다고 설명을 하고 있는 거예요. Но друзья Иова, они говорят, что Бог праведников награждает, а нечестивых наказывает. 자, 비교적 젊은 친구인 엘리우라는 사람은 때때로 하나님께서 하나님의 뜻을 따라서 의인에게도 징계, 형벌을 내리실 때도 있다고 주장합니다. Но один из молодых друзей Иова говорит о том, что бывают и такие случаи, когда Бог по временам и наказывает и праведников. 그런데 욥기 어디를 살펴봐도 왜 의인에게 고난을 허락하시는가에 대한 답을 주고 있지 않습니다, 하나님은. Но если даже всю книгу Иов мы прочитаем, мы не сможем понять, почему же Бог допускает в жизни праведников такие трудности. 다만 신약 성경 야고보 성경에서 Но ответ дается только лишь в книге, новозаветной книге посланий Иакова. 사랑하는 자들아 즉 형제들아 주의 강림하시기까지 길이 참으라 이렇게 말을 시작하면서 И апостол Иаков, говоря о том, что возлюбленные, уповая на Господа, имейте терпение. 그 예로서 너희가 욥의 인내를 들었으니 И он говорит, как помните, лишение Иова, страдания Иова. 욥의 인내입니다. 인내 참는 겁니다. 그래서 терпение Иова. 고난 중에서 욥이 인내했다는 사실을 밝히고 있는 거예요. То есть он показывает, что во время страданий Иов все переносил, терпел. 그런데 그 모든 사건 속에서 드러난 것은 뭐예요? Но что же произошло через все эти страдания? 욥이 잘 인내했다는 말을 하는 게 아니에요. Не хочет Бог говорить только о том, что все с терпением переносил 이 Иов. 성경에 기록된 모든 사건 속에서 이 고난 속에서 욥이 인내했지만 Хотя во всей книге Иова рассказывается о том, как Иов страдания переносил с терпением. 정작 성경은 이 사건에서 눈을 떼서 하늘을 바라보도록 만들고 있습니다. Но Библия делает все для того, чтобы мы отвлеклись от этого события и взглянули на небеса. 오직 하나님만 자비와 긍휼이 풍성하신 분이다라는 이런 결론을 내리고 있는 거예요. То есть итог таков, что только лишь Бог всемогущий, Он и есть милостивый и справедливый. 욥이 고난 가운데 참았다고 하더라도 잘 인내했다고 하더라도 Если Иов во время страданий все переносил, терпел, 야고보 사도가 말하는 인내라는 말은 뭘까요? но что же означает терпение, о котором говорит апостол Иаков? 그냥 어쩔 수 없어서 참는다는 얘기가 아니에요. Это не означает, что от безысходности просто терпит. 시련 가운데서 하나님을 믿음으로 말미암아서 충성을 다한다는 말입니다. А это значит, что во время испытания, закалки, которую он проходит,
он уповает только на Господа Бога, все переносит. 그러니까 성경이 말하는 인내라는 단어는 Терпение, о котором говорит Библия, 에이, 내가 참자 이게 아니에요. это не значит просто, что вы принимаете решение. Ой, ладно, я потерплю еще. 하나님과의 관계 속에서 А во взаимоотношении с Богом, 하나님께서 선한 결과를 주실 것을 믿음으로 말미암아서 веруя в то, что Бог все это приведет к добрым итогам, 하나님께 충성을 다하는 거예요. 끝까지. мы до конца верность, преданность Богу показываем. 욥은 하나님께 대한 믿음을 유지했습니다. Иов обладал верой в Бога, 그리고 하나님이 자기의 순전함을 입증해 주실 것을 믿었어요. и верил он, что Бог примет его смирение. 그리고 하나님은 결과로서 욥에게 답변하신 겁니다. И в итоге Бог дал ответ. 그래서 욥기에서 우리가 배워야 될 것 중에 하나가 Одно из того, чему мы должны научиться из книги Иова, 하나님은 우리 개인의 생활 속에서도 절대적인 주권을 가지고 계신다는 거예요. то, что Господь Бог даже в нашей жизни каждого из нас в отдельности, Он имеет привилегию. 절대적인 주권입니다. То есть у Него только лишь Его преимущество. 자, к래서 하나님의 뜻에 대해서 하나님께서 우리에게 반드시 설명을 해야 될 의무가 없어요. И не нужно Богу поэтому каждому из нас объяснять, почему это. 사람들은 하나님께 답을 얻으려고 하는데 모든 문제에 있어서 А люди, напротив, хотят во всех делах найти ответ, получить ответ от Бога. 하나님은 주권을 가지고 있기 때문에 모든 문제에 다 대답할 의무가 없으시다는 걸 알아야 됩니다. Но мы должны помнить о том, что так как у Бога есть привилегия, поэтому Он не обязан каждому из нас отвечать. 생각해 보시면 Если мы подумаем, 우리는 사람이고 мы люди, 하나님은 하나님이셔요. а Бог есть Бог. 존재 자체가 달라요. То есть сама сущность наша разная. 생각의 크기도 달라요. И даже глубина наших мышлений 생각의 разная. 높이도 달라요. И высота наших мышлений разная. 그죠? Так ведь? 그러니까 우리가 하나님을 다 이해하지 못하는 거예요. И поэтому мы не можем полностью понять Бога. 그러니까 성경 자체도 모든 것을 다 말하고 있지 않습니다. И даже сама Библия не говорит нам обо всем. 사람의 이성으로 이해할 수 있을 만큼 필수적인 것들만 말하고 있어요. Говорит Библия только то, что разум человеческий может воспринять. 어떤 사람은 что 성경에 нужно человеку. 모든 것이 다 있다고 그러는데 Но некоторые люди говорят, в Библии есть все обо всем. 그거는 맹신입니다. 무조건 믿는 거예요. 알지 못하고 믿는 거예요. И 그게. это означает, что не ведая верует, просто верует. 성경은 모든 것을 말하고 있지 않아요. Библия не говорит обо всем, 인간이 알아야 되는 마땅한 바 필요한 것들을 말하고 있을 뿐이에요. а говорит только лишь о том, о чем должен знать человек. 자, 그래서 하나님이 주권을 가지고 계신다. То есть Бог имеет привилегию. 그 하나님은 자신의 뜻을 이루어 가시는 거예요. 역사 속에서. В истории человечества Бог свою волю исполняет. 하나님의 백성은 그것이 하나님의 뜻이라면 더 이상 몰라도 문제 삼을 것이 없다는 걸 알아야 됩니다. А если ты человек Божий, то должен понимать, что если даже Бог мне не все открывает, то мне этого и не нужно. 구원받기 위해서는 먼저 알아야 되는 거예요. Но для того, чтобы получить спасение, нам надо прежде всего знать 그래야 믿음을 가질 수가 있어요. об этом, и тогда мы можем получить веру, спасение. 그런데 구원을 받고 난 다음에는 Но после того, как мы получили 내가 спасение, 그걸 다 이해해야 되는 게 아니에요. это не означает, что я должен теперь все понять. 순종이 먼저입니다. 순종. В первую очередь повиновение, 이해는 뒤따라오는 거예요. а потом уже наше понимание последует. за 죽을 этим. 때까지 이해 못해도 문제가 되지 않는 것이에요. 실제로. На самом-то деле это значит, что если даже до дня смерти я не буду знать причины, почему это так, неважно. 왜 문제가 되지 않을까요? Почему это не будет так важно? 하나님은 선한 분이시기 때문에 Потому что Бог наш добрый Бог, справедливый. 지금 불이하게 보일지라도 И хотя нам сейчас кажется, что это не так, 모든 이러한 과정들을 통해서 마침내 선한 결과로 응답하실 것을 알기 때문이에요. но мы знаем, что пройдя через все это, Господь
приведет к итогу положительному. 자, 로마서 8장 28절 한번 찾아봅시다. Давайте откроем послание к римлянам, 8 главу, 28 стих. Послание к римлянам, 8 глава, 28 стих. 로마서 8장 28절입니다. 195 страница. 195 страница. 8 глава, послание к римлянам, 28 стих. 195 страница. Читаем. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». 하나님을 사랑하는 자, 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 하나님의 백성들입니다. 거듭난 자들이에요. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, то есть народу Божьему, 자, 우리가 반드시 알아야 되는 것. то, о чем мы должны точно знать. 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. Все содействует ко благу. 하나님의 백성이 죄를 지었을지라도 Если народ Божий даже совершил грех, 이 과정을 통해서 나타난 결과는 선입니다. через этот этап также каким будет конец? Тоже польза, 선이에요, 선. благо. 자, 모든 것이 합력한다 그랬을 때 모든 것에 뭐가 들어가요? Так как сказано «все», а что входит в это слово «все»? 고난도 시련도 다 들어가는 거예요. В это слово «все» входит и страдания, 네. и испытания. 내 인생에서 빚어지는 벌어지는 모든 일이 다 들어가는 거예요. То есть в этом слове заключается все, что происходит в моей жизни. 그런 것들을 하나님께서 버무리셔서 선한 결과로 응답하시는 거예요. И Бог все это перемешивая, Он приводит ко 왜? благу. 하나님은 선하시기 때문입니다. Почему? Потому что Бог благ. 자비와 긍휼이 풍성하시기 때문에 Потому что Он полон милости и также благости. 잠시 시련과 고난을 줄지라도 И хотя Он кратковременные дает нам страдания 누가 и 그때 가장 испытания, 마음 아프시겠습니까? но кто страдает в этот момент? 내가 고난 받을 때 누가 가장 마음 아파요? Чье сердце болит, когда мы страдаем? 세상 사람들은 야, А люди, живущие в миру, думают, только я и страдаю. 내가 제일 고통스럽죠, к죠? 고난 받는 Кажется, что в этот момент только я больше всех страдаю. 그런데요, Но, 하나님은요. а Бог? 하나님이 가장 고통스럽다는 거 아십니까? Вы 내가 고난 знаете 받을 о 때. том, что когда я страдаю, то больше меня страдает Бог. 그래서 선한 결과로 반드시 응답하시는 거예요. Поэтому-то Он все это содействует ко благу. 자, 어느 때에 응답하실 것이냐? И когда Он ответит? 내가 원하는 때가 아니고요. Не тогда, когда я хочу. 하나님의 의로운 판단에 의해서 하나님의 때에 응답하시는 거예요. 하나님의 때. По справедливости своей Бог, когда посчитает, что это время именно то, когда нужно, Он тогда все это 그리고 исполнит. 그때에 이루어져야 가장 올바른 것이에요. И когда действительно по тому, как Бог посчитал необходимым все совершится, тогда это будет самым лучшим временем. 자, 그래서 때와 시기는 하나님께 달려 있는 거예요. И поэтому и пора, и время – это все, что зависит от Бога. 내가 고난 받을 때 Когда я страдаю, 나도 힘들고 고통스럽지요. конечно, мне это очень тяжело, 그런데 나보다 더 힘든 분이 계시다는 걸 생각하세요. но в этот момент вспомните о том, что есть тот, кто больше меня страдает. 나를 창조하신 하나님이십니다. Это Бог, который создал меня. 그 사랑을 이길 수가 없기 때문에 Так как Он не может победить своей любви, 하나님의 때까지 꾹꾹 참으시면서 то поэтому мы должны терпеть. 아니 하나님께서 참으시면서 Бог терпит до того времени, когда это будет тем временем, которое нужно, 그리고 선한 결과로 마침내 응답하는 거예요. и откликнется ко благу нам. 그래서 하나님의 그 선한 결과가 나타날 때까지 우리에게는 그 하나님에 대한 믿음으로 말미암는 인내를 요구하신다는 거예요. 인내가 필요하다는 거예요. И поэтому нам необходимо иметь терпение, пока Бог в свое время все содействует ко благу. 그래서 하나님의 백성들은 어떠한 고난과 시련이 올지라도 문제될 것이 없는 거예요.
И оттого для народа Божьего, какие бы трудности не выпали на долю его, не нужно отчаиваться. 그래서 그리스도인은 사람과 사건, 상황 너머에 계시는 하나님을 보아야만 비로소 모든 문제에 그 답을 찾을 수가 있는 거예요. Потому что христианин, когда он будет смотреть не на эту ситуацию, которая сейчас вокруг него сложилась, а именно на Бога, который все может разрешить, тогда он может все 자, перенести. 사람이 있습니다. Вот есть человек, 사람과 관계 속에서 문제가 있습니다. и вот между двумя людьми произошел какой-то конфликт. 어떤 사건이 있습니다. Вот какое-то событие 그 такое 사건 произошло. 해결하고 싶습니다. И мне хочется вот эту проблему решить сейчас. 문제가 되는 그 사람과 상황에다가 눈을 돌리면 И если я буду обращать внимание только на сложившуюся ситуацию и на человека, который является, может быть, для меня причиной этого, 육신적으로 그 문제를 풀어갈 수는 있을지 몰라도 может быть, я по плоти могу решить эту проблему, 하나님과 아무 관계 없어요. но это не будет иметь никакого отношения к Богу. 왜 그럴까요? Почему? 사람과 상황, 사건 뒤에 있는 하나님을 보지 않았기 때문입니다. Потому что я не взирал на Бога, который находится за этой ситуацией, за этим человеком. 우리는 사람에게서 도움을 받는 것처럼 보일지라도 И хотя нам кажется, что мы получили помощь от человека, 하나님께로부터 도움을 받는 거예요. но помощь мы получаем от Бога. 그래서 그런 것이 근본적으로 다른 겁니다. И в этом, по сути, разница. 그래서 그리스도인은 모든 문제에 있어서 하나님과의 관계 안에서 이 문제를 바라보고 이 문제를 풀어가야지만이 올바른 답을 얻을 수가 있는 거예요. И христианин, если во всех проблемах он будет уповать на Бога и, надеясь на Него, будет все переносить, то тогда все разрешится. 자, 욥기는 크게 세 부분으로 나눌 수가 있어요. И книга Иова можно разделить на 3 большие части. 1장부터 3장까지는 욥의 재난에 대해서 어려움에 대해서 나와 있어요. С 1 по 3 главы говорится о трудностях, которые выпали на Иову. 그다음에 4장부터 37장까지는요. И начиная с 4 по 37 главы 세 친구들과 세 번의 변론이 나와요. есть споры между Иовом и 3 его друзьями. 세 번의 변론입니다. 세 То 번의 есть 변론. 3 спора. 그리고 세 번째 변론에서 소발이라는 친구 대신에 엘리우가 나와서 말을 하는 거예요. И после того, как 3 таких вот прошли они споры, и потом начинает говорить молодой друг. 엘리후가 말하는 거예요. 엘리후가. Елиуд. 그러니까 새 친구 이름 기억 뭐 못하셔도 상관없어요. Если мы не запомнили имена этих 3 друзей, ничего страшного нет в этом. 엘리바스, 빌닷, 소발이라고 나와 있는데 Елифас, 빌닷, Вилдат и 소발, Сафар. 근데 그 소발 대신에 세 번째 변론에서 엘리후라는 젊은 친구가 나와서 말을 하는 거예요. Сафар, после Сафара начинает говорить Елифас. 그런데 이 세 친구들과 이야기 나누는 것을 이렇게 읽어 가다가 보면은요, 그 길을 잃어버릴 수가 있어요. 지금 무슨 얘기하는지 모를 수가 있어요. Но если мы будем рассматривать, читать только лишь споры вот этих вот между 3 этими друзьями и Иовом, то тогда мы можем потерять нить этого рассказа. 그 방향을 잃어버릴 수 있죠. 방향. То есть потеряем направление. 자, 그다음에 이제 38장부터 42장까지는 하나님께서 욥이 어떻게 구원받는가 하는 내용이 나와요. Начиная с 38 по 42 главы рассказывается, каким образом Бог благословил Иова, 그럼 спас. 먼저 이제 욥이 재난 당하는 것부터 한번 살펴봅시다. Давайте вначале рассмотрим, как он начинает страдать. 자, 욥은 경건한 사람이죠. Иов был праведником, 풍부한 재산을 가졌지요. и у него было обильное имение. 그러니까 당연히 동쪽에서 굉장히 힘이 있는 사람이었던 거예요. А это означает, что он был знаменитее всех сынов Востока, то есть он был очень почетным. 모든 면에서 부자였습니다. 모든 Он был 면에서. со всех сторон богат. 하나님에 대해서도 부유했고 Он был богат по отношению к Богу. 가족에 대해서도 부유했어요. И семья у него была богатая, 재산도 большая. 많았어요. И имение было большое. 그리고 일이 잘 안 되거나 어려울 때가 되면 И когда трудности наступали у него, и 사람이- дела не шли, 사람이 하나님을 의지하는 건 참 쉬워요. человеку очень просто тогда надеяться на Бога.
하나님 전혀 안 믿는 사람도 물에 빠지면 뭐라고 해요? Даже утопающий, который был совсем неверующим Бога человеком, когда тонет, что он кричит? 하나님 살려주세요 하고 하나님 소리 나와요. Он просит: Боже, помоги мне, так ведь? 자기도 모르는 사이에. Незаметно для самого себя он призывает Бога. 사람이 어려울 때는요, 하나님을 의지하기가 쉬워지는 겁니다. Когда человеку трудно, ему легче надеяться на Бога. 그런데 자기가 잘 돼 나갈 때, Но когда у тебя все хорошо, 그때 하나님을 기억하는 정말 어려워요. очень сложно такие моменты помнить о Боге. 그때 하나님을 섬긴다거나 하나님을 기억하는 것은 어려운 일입니다. И в этот момент вспомнить о Боге и надеяться на Него, это сложно, тяжело. 그런데 욥은 어땠어요? Но Иов был каким? 그는 모든 것을 가지고 있었지만 Хотя он был наделен всем, 그 모든 것이 하나님의 자리를 대신해서 차지하도록 허락하지 않은 사람이에요. но Иов не допустил, чтобы все это его состояние заняло в его душе место Бога. 모든 것을 가지고 있었지만 그 모든 것이 욥의 하나님이 될 수가 없었다는 겁니다. А это означает, что хотя он обладал всем, но это все не могло ему заменить Бога. 자, 그런데 이제 하늘에서 Но на небесах 사단이 하나님께 욥을 참소하기 시작하는 거예요. сатана, представ пред Богом, начинает клеветать на 비난하기 Иова. 시작하는 겁니다. 1장 9절 10절 보시죠. 9-10 стихи 1장 9절에서 1 10절. главы Иова. 9-10 стихи 1 главы Иова, 538 страница, читаем. «И отвечал сатана Господу и сказал: разве даром богобоязненный Иов? Не ты ли кругом оградил его, и дом его, и все, что у него, дело рук его, ты благословил, и стада его распространяются по земле». 자, 모든 그 성경의 1장이 아주 중요해요. Во всех книгах Библии первая глава очень важна. 왜냐하면 Почему? 어떠한 관점에서 이 성경을 기록하고 있는가를 밝히고 있기 때문이에요. Потому что первая глава нам открывает, с какой вот ситуации эта книга написана. 하나님과 사단의 대화를 지금 욥이 알아요, 몰라요? Знает ли Иов о том, что происходит на небесах, как Бог с сатаной беседует? 몰라요. Не знает. 1장은 욥에게 감추어진 장이거든요. И первая глава это то, что сокрыто от Иова. 욥의 고난은 어디로부터 시작된 거예요? И страдания Иова откуда начались? 사단으로부터 온 거예요. От 사단으로부터. сатаны пришли. 그래서 1장을 모르면은 이 고난이 어디서 왔는지를 모르게 돼 있는 거예요. Если мы не будем знать содержание первой главы, то не будем знать, откуда пришли страдания 그러니까 Иова. 하나님이 어찌해서 내게 이렇게 어려움을 주시는가 계속 이런 질문이 나오게 돼 있는 거예요. И от того люди начинают кричать: почему же Бог дает мне такие трудности и страдания? 그래서 1장은 욥에게 지금 감추어져 있어요. 1장의 상황을 욥은 전혀 모르는 겁니다. И то, что происходило, описано в первой главе, об этом Иов не знал. 욥의 친구들도 이 1장을 모르는 거예요. И друзья Иова, естественно, не знали об этом. 그래서 1장을 모르고 긴 대화를 이어간 겁니다. 친구들과. И не зная, что происходило на небе, друзья Иова спорили с Иовом. 우리가 한 가지 알 수 있는 게 있어요. Есть одно, о чем мы можем узнать. 사단은 하늘에서부터 성도들을 참수한다는 거예요. То, что сатана, начиная уже с небес, на небесах он начинает уже клеветать на людей. 계시록 12장 10절에 보면은 А книга Откровения, 12 главе, 하나님 앞에서 밤낮으로 사탄이 우리 형제 즉 그리스도인들을 참수한다 이렇게 돼 있어요. сказано, что день и ночь клевещет сатана на братьев наших. перед 걱정하지 Богом. 마세요. 걱정하지 Но не 마세요. переживайте, 우리의 변호사가 있습니다. потому что у нас есть ходатай за нас. 누구죠? Кто? 우리를 구속하시고 부활 상천하신 예수 그리스도께서 하나님 보좌 앞에서 우리의 변호사가 되시는 거예요. Иисус Христос, который пролил за нас кровь и совершил наше спасение, Он является нашим ходатаем пред престолом Божьим. 하나님은 사단이 거짓말을 했잖아요. Сатана обманул. 그래서 이 거짓말을 하나님이 꾸짖으실 때 욥을 사용하신 거예요. И для того, чтобы обличить в этом обмане сатану, Бог использовал Иова. 자, 뭐라고 얘기를 했어요? И что он говорит? 하나님이
네가 내 종 욥을 주위에서 보았느냐? Бог говорит, обратил 절에 ли ты внимание на раба моего Иова? 8 стихе он говорит. 하나님은 욥이 어떤 사람이라고 밝히고 있거든요. Бог говорит, каков Иов. 1절에 있는 내용을 그대로 반복합니다. То есть он повторяет то, что было написано в 1 стихе. 그래서 욥이 순전하고 정직하고 하나님을 경외하고 악에서 떠났다는 말이 3번이나 나와요. И Бог говорит, человек непорочный, справедливый, богобоязненный и удаляющийся от зла. И эта характеристика Иова трижды повторяется. 그는 하나님께 인정된 자였던 거예요. То есть он был тем, кого признавал Бог. 자, 그런데 사단이 참수합니다. Но сатана клевещет на него. 9절에 보면은 И в 9 стихе 욥이 어떻게 아무런 이유도 없이 하나님을 경외하겠습니까? он говорит, разве даром богобоязнен Иов? 하나님이 보호해 주시니까 욥이 하나님을 경배하는 거지요. 지금 이 Не 말이거든요. ты ли кругом оградил его, и дом его, и все, что у него? 자, 그래서 하나님께서 욥의 소유물을 치도록 허락하신 거예요. И вот поэтому-то 12 он богобоязнен. И Бог разрешил сатане лишить его имения. 그래서 14 욥의 стих. 소유물이 전부 다 없어져 버렸죠. И мы видим, что все имение, которое было Иова, все расхитили. 자, 그리고 스바 사람이 왔고 하나님의 불이 하늘에서 내려왔고 Напали савияне, и огонь с неба сошел. 이제 사단이 하나님의 허락을 받고 직접적으로 공격을 한 거예요. То есть сатана получил разрешение у Бога, и он стал действовать. 과연 욥이 하나님이 보호해 주시기 때문에 하나님을 섬기는지 그렇지 아니한지. То есть для того, чтобы испытать, действительно ли Иов только от того, что Бог его ограждает от всего, поэтому он богобоязнен, или не так. 그래서 그 자식들이 모여서 잔치하고 있는데 스바 사람이 와서 재물을 빼앗고 종들을 다 죽여버리죠. И мы видим, что пришли савияне и взяли все, что было, животных всех угнали. 그리고 갈대아 사람들이 와서 또 사람 죽여버리죠. И также пришли, также 17절에 в 갈대아 17 사람들. стихе сказано, халдеи пришли и также бросились на верблюдов и 그다음에 взяли 19절에 отроков поразили. 19절에 거친 들에서 큰 바람이 불어와 가지고 집을 치니까는 다 죽어버린 거예요. А в 자식들이. 19 стихе сказано, большой ветер пришел от пустыни, охватил 4 угла дома, и дом упал на отроков, и они умерли. 사단이 욥을 치는데 사용한 수단이 뭐예요? Что использовал сатана, когда поражал Иова? 사람입니다. 사람. Человека. 그러니까 사단은 사람을 이용해서 사람을 칠 수가 있는 거예요. А это означает, что сатана, используя другого человека, может поражать 자, человека. 예를 들면 Например, 아담을 공격할 때, когда Адама искушал, 아담과 가장 가까운 하와를 통해서 공격을 한 거잖아요. он искушал его через самого близкого для Адама человека, через Еву. 거짓말로 하와를 속이고 Он обманом обольстил Еву. 그리고 하와로 하여금 아담에게 선악과를 먹도록 유혹한 거잖아요. И затем через Еву он сделал так, чтобы и Адам вкусил запретный 한 плод. 사람의 신앙이 무너질 때도 Когда вера одного человека падает, 사람 때문인 경우가 많아요. очень часто из-за другого 근데 человека. 어떤 사람이요? Из-за какого? 나와 가까운 사람. Ближнего ко мне. 내가 참으로 형제라고 생각했던 사람. Человек, который для меня близким был, и которого я считал настоящим 내가 братом. 참으로 사랑했던 사람들. Человек, которого я в действительности любил. 자, 그래서 사람은 의지할 바가 못 돼요. 누구든지. И поэтому ни 근본적으로는. один человек по сути своей не может стать тем, на кого можно надеяться. 그래서 자, 사단이 사람을 사용하셔서 И сатана, 사단을 사용해서 사람을 사용해서 используя человека, 그다음에 불이라든가 강한 바람, 자연 현상을 통해서도 공격할 수 и 있는 также 거예요. используя огонь и ветер сильный, то есть природные явления. 근데 욥의 친구들은 뭐라 그래요? Но что говорят друзья 이것이 Иова? 다 누구에게서 온 거예요? 누구에게서? От кого это все пришло? 사단으로부터 온 거예요. От сатаны все это, да? 그런데 напасти? 성경에 뭐라고 기록이 돼 있어요? Но что написано далее? 하나님의 불이라고 했지요. Сказано, огонь Божий.
하나님께로부터 왔다고 생각을 하는 거예요. 이 상황을 모르기 때문에. Так как они не знают, откуда эти напасти пришли, поэтому думают, что от Бога. 사단으로부터 온 거예요. Но от сатаны все это 자, 그럴 было. 때 이제 욥이 어떻게 반응합니까? И как реагирует на все это Иов? 20절, 21절에 보면 22절까지 한번 읽어봅시다. Давайте прочитаем, начиная с 20 по 22 стихи. 20 по 22. Читаем. «Тогда Иов встал и разодрал верхнюю одежду свою, остриг голову свою и пал на землю, и поклонился, и сказал, «Наг я вышел из чрева матери моей, наг и возвращусь. Господь дал, Господь и взял. Да будет имя Господне благословенно. Во всем этом не согрешил Иов и не произнес ничего неразумного о Боге». 자, 여러분 하나님이 주셨습니다라고 말하기 아주 쉬워요. Очень просто нам сказать, что Бог это дал мне. 뭔가 좋은 일만 생겨도 Даже если что-то хорошее происходит, 하나님이 주셨다고 말하는 거를 습관적으로 우리가 할 수 있어요. мы по привычке можем сказать, да, это Бог дал мне. 근데 믿음은 어때요? А вера? 믿음은 어디까지 말할 수 있어요? А вера допускает до какой степени? 하나님이 가져가셨다 이 말은 참 하기 어렵죠, 그죠? Сказать, что Бог дал и Бог взял, очень сложно 그죠? сказать. 이거는 믿음만 할 수 있는 말이에요. Это то, что только верой можно сказать. 거기다가 더해서 욥은 여호와께서 찬양을 받으실지어다. Но Иов даже к этому еще добавляет, что да будет имя Господне благословенно. 하나님이 가져가셨습니다. 그 하나님을 찬양합니다. Бог дал и Бог забрал, и я благословляю Бога. 이건 진실한 신앙이 있지 않으면 불가능한 거예요. Вот такие слова не могут исходить, если не будет твердой веры. 우리가 우리의 일상생활을 살아가면서 И мы, живя на этой земле, 하나님이 주신 것들을 손으로 헤아려 보기는 해도요. если мы даже считаем на пальцах, что нам дал Бог, 하나님이 내게 주시지 않은 것, но то, чего не дал Бог, 하나님이 내게서 가져가신 것, то, что Бог забрал у меня, 그런 것들에 대해서도 당연하다고 생각합니까? считаете ли вы, что это нормально все? 그리고 감사합니까? И благодарны ли вы за 그리고 это? 찬양하십니까? И славите ли Бога за это? 이것이 믿음이 하는 일이에요. Вот это то, что делает вера. 많은 사람들이 하나님이 주셨다고 기뻐할 줄은 알아도요. Многие люди умеют радоваться, говоря, что вот Бог мне дал. 하나님이 가져가셨다고 기뻐하는 사람 제가 본 적이 없네요. 저는 개인적으로. Но я лично не встречался с такими людьми, которые радовались бы, что Бог забрал. 그리스도인들이 겸손해서 말을 안 하는 거겠죠 아마. 그죠? Наверное, христиане такие скромные, смиренные, поэтому они не говорят, да? 자, 욥은 진실한 믿음이 있었기 때문입니다. Но у Иова была истинная вера. 자, 그래 이제 사단이 두 번째 또 참수하고 공격하는 거예요. И во второй раз сатана начинает еще раз клеветать на Иова. 자, 첫 번째 이제 사탄의 그 공격이 지나간 다음에 Первое искушение и первая клевета на Иова прошла. 다시 사탄이 하나님 앞에 나왔어요. Сатана во второй раз явился пред Богом. 자, 2장 3절 보시면 2 глава, 3 стих. Читаем 2 глава, 3 стих. «И сказал Господь сатане, обратил ли ты внимание твое на раба моего Иова, ибо нет такого, как он на земле, человек непорочный, справедливый, богобоязненный и удаляющийся от зла, и доселе тверд в своей непорочности. А ты возбуждал меня против него, чтобы погубить его безвинно». 네가 내 종 욥을 주위에서 보았느냐? Говорит, обратил ли ты внимание твое на раба моего Иова? 욥의 반응에 대해서 믿음에 대해서 하나님이 기뻐하셔요. Бог радуется, гордится верою Иова. 그리고 사단 책망합니다. И он порицает сатану. 네가 까닭 없이 욥을 치게 만들었지 않느냐? Он говорит, что ты возбуждал меня против него. 욥이 고난 받은 것은 무엇을 하나님께 잘못해서 받은 게 아니에요. 이유 없어요. Не было причины, за которую надо было наказать Иова. 사단의 송사가 있었고 Но была клевета сатаны, 하나님이 이를 허락하신 거예요. и Бог ему допустил. 징계를 받아야 될 이유가 없었던 겁니다. 하나님의 섭리였던 거예요. Это не было от того, что он достоин был этого наказания, но
Бог просто допустил такое. 그러자 이제 사단이 또 얘기하는 거 참수하는 거예요. Сатана опять начинает клеветать, 자, наговаривать. 이제 주의 손을 펴가지고 그 뼈와 살을 치소서 5절에 그러잖아요. И в 5 стихе говорит Богу: «Но простри руку твою и коснись кости его и плоти его, благословит ли он тебя?» 그래서 악창이 나는 거예요. 온 몸에. И из-за этого 7절에 보면은 в 7 стихе сказано: он покрылся лютою проказой. 발바닥에서부터 정수리까지 온 몸에 악한 종기가 났다는 얘기입니다. Начиная от подошвы ноги по самой теме его. 이제 생명만 겨우 붙어 있는 거예요. Еле-еле теплится жизнь только. 아무것도 없어요. Нет ничего у него. 다 잃었어요. Все потерял. 자, 근데 이때 Но в этот момент 사단이요 아내를 통해서 또 공격을 하는 거예요. сатана начинает еще искушать Иова через жену его. 자, 잭 가운데 앉아가지고 몸을 긁고 있어요. 기와 조각으로. Он взял себе черепицу, чтобы скоблить себя ею, и сел пепел. 2장 9절입니다. И 2 глава 9 стих читаем. «И сказала ему жена его: ты все еще тверд непорочности твоей, похули Бога и умри». 자, 그래도 당신이 자신의 순전함을 지키려느냐 하나님을 욕하고 죽으라. Ты все еще тверд непорочности твоей, похули Бога и умри. 자, 욥의 아내는 하나님 믿었을까요? 안 믿었을까요? Как вы думаете, жена Иова была верующей Бога или нет? 믿는 사람이지요. Конечно, была верующей. 믿는 사람이었고 그 자식들까지 다 하나님 믿는 거예요. Была жена верующей, и дети были верующими. 그러니까 상황이 이쯤 되니까 뭐라 그래요? Но так как ситуация вот так сложилась, что говорит? 하나님이 있거나 말거나 Она говорит: есть Бог или нет, 하나님 욕하고 죽어라. похули его и умри. 이렇게 될 수도 있어요. 하나님 믿는 사람이. Да, с верующими может и такое произойти. 뭐 이게 우리는 이렇게 할 수 없다고 생각하십니까? Неужели вы считаете, что с вами такого невозможно будет 이런 случиться? 상황 속에 놓여 있지 않았을 뿐이에요. 우리는. Только лишь разница в том, что мы не попадали в такую ситуацию. 그래서 하나님을 섬기는 사람들이 알아야 될 사실 한 가지가 있는데 Есть один факт, о котором должны знать верующие Бога. 하나님은 내 인생에 재앙이 끼어드는 것을 허락하실 수 있다는 거 알아야 돼요. Мы должны знать о том, что Бог может допустить в моей жизни вот такие вот лишения. 내 인생 속에 고난을 끼워 넣으실 수 있다는 거 아셔야 됩니다. Мы должны знать о том, что Он может в мою жизнь внести вот такие трудности, допустить. 그럴지라도 Но, тем не менее, 우린 답을 알고 있지요. мы же знаем ответ. 로마서 8장 28절 모든 것이 합력하여 선을 이룬다는 것을 믿어야 되는 거예요. Мы должны верить, что все это приведет ко благу. 믿음이라는 Все 거는 содействует ко 믿음이라는 благу. 거는 Вера 예측이 가능하고 추측이 가능하고 생각이 가능한 것을 받아들이는 게 아니에요. это не означает, что мы должны принимать только то, что возможно, только то, что когда все есть. 하나님이 어떤 분이신가를 생각하지 않으면 믿음은 가질 수가 없게 돼 А если 있어요. мы не будем задумываться над тем, каков Бог, то тогда мы не сможем иметь крепкую веру. 자, 욥의 소식을 세 친구들이 들었어요. И 3 друзей узнали вести о Иове. 2장 11절에서 13절입니다. С 11 по 13 стихи 2 главы читаем. «И услышали 3 друзей Иова о всех этих несчастьях, постигших его, и пошли каждый из своего места. Елифаз феоманитянин, Вилдат сафхеянин и Сафар наамитянин, и сошлись, чтобы идти вместе сетовать с ним и утешать его. И, подняв глаза свои издали, они не узнали его, и возвысили голос свой, и зарыдали, и разодрал каждый верхнюю одежду свою, и бросали пыль над головами своими к небу, и сидели с ним на земле 7 дней и 7 ночей, и никто не говорил ему ни слова, ибо видели, что страдание его весьма велико». 세 친구가 왔는데 욥을 알아보지 못할 만큼이에요. 3 друзей пришли, но Иов так изменился из-за страданий, что даже его трудно было узнать. 고통이 얼마나 격심했으면 그와 같은 상태가 됐을까요? Насколько тяжелы были его страдания, 그래서 что даже вот такие перемены в нем произошли. 친구들도 할 말을 잃어버렸어요.
Друзья даже не могли ничего сказать. ему. 위로하러 왔는데 Они пришли поддержать, 뭔가 утешить 힘이 его. 좀 돼주고 싶었는데 Им хотелось поддержать его, 상황을 보니까 할 말이 없어요. но посмотрели на ситуацию и сказать нечего им. 도저히 사람의 말로 위로할 수 없는 상태. То есть ситуация такая, что невозможно словами человеческими утешить, 그래서 поддержать. 7일 동안 입을 다물었다고 돼 있잖아요. И 7일 поэтому 동안. сказано, что они 7 дней и 7 ночей не говорили ни слова. 자, 그 다음에 3장 1절에 보면 그 후에 욥이 입을 열어서 자기의 생일을 저주하니라 이렇게 돼 있죠. 3장 1절에. И в 3 главе, 1 стихе сказано, «После того открыл Иов уста свои и проклял день свой». 자, 여기서 욥은 사단이 생각했던 것처럼 하나님을 저주하지 않았어요. Но и в данном случае Иов не поступил потому, как задумал сатана. Он не проклинал Бога. 아내가 말했던 것처럼 하나님을 저주하지도 않았어요. И не поступил, как жена ему советовала, похулить Бога и умереть. 그러니까 욥이 저주한 건 뭐예요? Но что проклял Иов? 자기의 생일을 저주했다. Проклял день свой. 내가 이렇게 고통을 받을 것 같았으면 내가 안 태어났으면 좋았을 텐데. Иов говорит, если бы я знал, что вот такие страдания выпадут на меня, лучше бы мне не родиться. 하나님과 관계 속에서 왜 이러한 일이 있는지 도무지 이해를 할 수가 없는 거예요. 알 수가 없는 거예요. То есть ему непонятно, как же так, такое может произойти со мною, который имеет такие дружеские отношения с Богом. 다만 막연하게 알고 있는 것이 있어요. Но есть то, о чем он знает. 3장 13절부터 19절까지요. 보면은요. С 13 по 19 стихи, 죽음에 3 대한 얘기를 глава, 쭉 하고 있어요, 이제. он говорит о смерти. 자, 죽음에 대한 얘기를 했는데 Он говорит о смерти, 그리고 무덤에 대한 얘기를 하고 있는 거예요. говорит о гробе. 자, 보시면은 16절에 보면은 В 16 стихе 내가 부지 중에 낙태한 아이 같아서 세상에 있지 않았겠고 빛을 보지 못한 아이들 같았을 것이라. или как выкидыш сокрытый, я не существовал бы, как младенцы, не увидевшие света. 자, 그래서 자기는 너무너무 힘들기 때문에 Ему было так tяжело. 나는 무덤에 들어가 있는 것이 더 낫겠다 그 말이에요. Он тем самым говорит, что лучше бы мне в могиле находиться. 지금 이 말은 무슨 말입니까? Что это значит? 욥은 하나님이 왜 고난을 주셨는지 도무지 알지 못하겠어요. Это значит, что Иов не мог понять, почему Бог допустил ему в жизнь 근데 такие страдания. 혼란스러운 거예요. Но, тем не менее, ему очень тяжело. 분명히 나는 이것보다 무언가 더 나은 것을 위해서 태어났을 텐데 Ведь я родился не на такие страдания и лишения, я родился на что-то 내가 другое. 세상에서 이토록 고생을 받지만 내가 이 세상에 태어난 것은 이것을 위한 것, 이런 것보다는 더 나은 무언가를 위해서 내가 태어났을 텐데 И я родился ведь не для того, чтобы вот такие страдания переносить, а на что-то другое, что немного получше этого. 근데 무엇인지 모르겠는 거예요. Но я не знаю, 자, что это. 그 혼란을 겪고 있습니다. И вот такие вот у него вот брожения. 20절에서 24절입니다. 3장 И с 20 по 23 стихи 읽어보겠습니다. читаем. «На что дан страдальцу свет, и жизнь огорченным душою, которые ждут смерти, и нет ее, которые вырыли бы ее охотнее, нежели клад, и обрадовались бы до восторга, восхитились бы, что нашли гроб. На что дан свет человеку, которого путь закрыт, и которого Бог окружил мраком?» 왜 나를 태어나게 하셨는가? Для чего Он дал мне родиться? 하나님이 왜 내게 생명을 주셨는가? Зачем Бог дал мне жизнь? 나는 지금 죽기를 바라고 너무 힘들어서 Мне так тяжело, что я хочу сейчас умереть. 내 몸뚱아리를 누일 수 있는 무덤을 찾을 수 있다면 좋겠다 그 말이에요. И он говорит, лучше бы мне найти могилу, гроб, в котором мне лечь. 근데 하나님은 왜 나한테 빛을 주셨는가 지금 이 말이잖아요. Но почему же Бог дал мне свет? 욥은 하나님이 주실 결말을 전혀 알 수가 없는 거예요. То есть Иов не мог понять всего того, что Бог ему дал. 우리는 빛을 가지고 있습니다. 빛. Мы имеем свет. 우리가 가진 빛이 뭐예요? А что это за свет, который мы имеем? 성경입니다. 성경. Это Библия. 하늘을 비춰주는 빛인 성경을 우리가 가지고 있기 때문에 우리는 주님의 목적을 처음부터 끝까지 다 알 수 있는 사람들이에요. Мы имеем Библию, которая является светом, светом озаряющим все, что есть на этом свете и до небес. И поэтому мы те, которые, имея
зная, к чему все приведет, живем. 욥하고는 다른 상황이에요. То есть наша ситуация не такая, как у Иова. 욥은 성경이 없었어요. У Иова не было Библии. 오직 하나님께로부터 듣지 않으면 알 수가 없는 거예요. В то время, если Бог не скажет напрямую, то невозможно было узнать. 나 같은 사람에게 어찌 하나님은 알고 있잖아요. 그 빛은 왜 주셨냐 그 말이에요 지금. То есть такому человеку, как я, почему Бог дал свет? Вот о чем спрашивает. 그러면서 욥이 하는 얘기가 И что Иов говорит? 내 앓는 소리가 물이 쏟아지는 것 같구나. И он говорит, стоны мои льются, как вода. 그 내가 두려워하는 것이 내게 임했지 않느냐. И также, ибо ужасное постигло меня. 25절 26절 한번 И 읽어보세요. давайте 25 и 26 еще раз прочитаем. «Ибо ужасное, чего я ужасался, и постигло меня, чего я боялся, то и пришло ко мне. Нет ни мира, нет покоя, нет отрады, постигло несчастье». 욥은 때때로 고난에 대해서 생각해 봤던 거예요. Временами Иов задумывался о страданиях. 이런 일들이 닥칠까 봐서 두려워했던 거예요. Он боялся, как бы не столкнуться с такими трудностями. 내 인생이 지금은 잘 나가고 있는데 В моей жизни сейчас все хорошо. 만약에 이것이 뒤집어지면 어떡할까? А вдруг это все перевернется, то что 이런 будет? 생각을 했던 거예요. Он задумывался над 그리고 этим. 이런 일이 닥치지 않기를 바랬던 거예요. И он хотел, чтобы с ним такого не произошло. 우리는 똑같은 상황이 되기 전까지는요 함부로 말하면 안 됩니다. И мы, пока не попадем под такую же ситуацию, не можем легкомысленно что-то говорить. 심하게 말해서도 안 돼요. 우리가 그 일을 당해보기 전에는. До того, как мы столкнулись с такой же ситуацией, нам не стоит чересчур вот так, оценивая все это, говорить. 자, 근데 한 가지 알면 좋은 게 있어요. Но есть одно, о чем хорошо бы, чтобы мы знали. 사단은 미래를 볼 수 있을까요? 없을까요? Как вы думаете, сатана может предвидеть будущее или нет? 능력이 없어요. Нет у него силы. 미래에 대해서 사단이 알고 있는 것은 뭘까요? И что он знает о будущем? Сатана. 성경에 기록된 것밖에 몰라요. 사단도. Сатана не знает больше, чем написано в Библии. 그런데 성경을 사단이 잘 이해하고 있는 게 아니에요. Но это не означает, что сатана хорошо разбирается в 내용 Библии. 자체는 알아도 Если даже он знает содержание, 왜 하나님이 성경을 여기서도 조금 저기서도 조금 그런 방식으로 기록했을까요? почему Бог написал Библию таким образом, что в одном месте чуть-чуть, в другом чуть-чуть и в третьем чуть-чуть? 사단에게 하나님의 뜻을 감추기 위해서요. 감추기 Это 위해서. для того, чтобы скрыть от сатаны волю свою. 하나님의 계획을 알려주지 않은 거예요. То 사단에게는. есть он, сатане, не открывает свои замыслы. 근데 우리에게는요. А нам 성령을 주셔서 он дает Духа Святого 하나님의 비밀을 열어서 보여주시는 거예요. и открывает тайны свои, нам говорит. 천사들은요. А ангелы, 하나님의 뜻과 계획 몰라요. они не знают о замыслах Божьих, о воле Божьей. 누가 알아요? А кто знает? 교회가 알아요. 교회가. Церковь. 그래서 천사들도 교회를 통해서 배우는 겁니다, 여러분. И ангелы учатся через церковь. 여러분, 하나님이 사람 사랑하심이 놀라워요. Любовь Божья к человеку удивительна. 우리는 하나님의 특별한 사랑을 받았고요. И мы получили особую любовь Божию. 하나님의 온전한 빛을 알 수 있도록 계시된 성경도 주신 거예요. И Бог для того, чтобы мы могли совершенную волю Его знать, замыслы Его знали, дал нам Библию. которая 모든 есть свет. 성경은 하나님의 감동으로 기록돼 성령의 감동하심을 입은 사람들이 받아서 적었다. Все Писание богодухновенно. 그러니까 성령의 감동으로 기록이 됐으니까 И так как по богодухновению написано, 기본적으로 성령을 소유한 자에게 성경이 열리는 거예요. поэтому и Библия в общей сущности открывается тем, кто облечен Духом Святым. 하나님을 안 믿는 러시아의 유명한 학자에게 이 성경 주고 무슨 말인지 설명해 보라 그래요. Если мы дадим самому именитому профессору или доктору наук вот эту неверующему Богу, вот эту Библию и скажем, почитайте и истолкуйте нам, 무슨 не 내용이 сможет. 적어져 있는지는 알 수 있지만 Может быть, он поймет, что, о чем там говорится, 그것이 무슨 뜻인지 몰라요. но тем не менее он не поймет, что это значит. 우리는요. А мы 성령을 가지고 있다니까요. имеем Духа Святого.
하나님이 성령을 통해서 이 말씀을 비추어 주실 때, 빛으로 비추어 주실 때, Когда Бог через Духа Святого освещает эту книгу нам, Библию, 그래서 성경을 알게 되는 거예요. нам она открывается. 그래서 성경은요, 거듭난 사람을 통해서 배우는 거예요. И от того Библию мы познаем через такого же рожденного свыше 신학 человека, 박사를 통해서 배우는 게 아니에요. а не через ученого, доктора теологии. 주님의 교회 가운데에서 Церкви Божией, 먼저 거듭난 사람을 통해서 через тех, кто рожден раньше меня, 성경을 свыше. 열어주시는 겁니다. 다른 Бог 방법 없어요. открывает нам Библию. Иного способа нет. 에티오피아 내시가 И евнух из Эфиопии. 그 사람 재무부 장관이에요. 재무부 장관. Вы представляете, Эгу- да, кем Эфиопия. он был в Эфиопии? Он был доверенным лицом царицы Эфиопской. 미니스테르잖아요. Это означает как министр в наше время, да? 잘 배운 То 사람이겠잖아요. есть он был очень грамотным 이사야 человеком. 성경 읽고 있어요. Он даже читал Писание Исаии. 근데 몰라요 무슨 말인지. Но читая, он не понимал, 이사야 о 성경 чем здесь 53장 говорится. 읽고 있는데 누구에 대해서 말하는지 알 수 없는 거예요. 53 главу книги пророка Исаии он читал, но не понимал, о ком говорится там. 그래서 성령이 빌립을 보낸 거잖아요. И поэтому Дух Святой послал к нему Филиппа. 빌립이 묻습니다. И Филипп спрашивает, 네가 읽는 것을 깨닫느뇨? разумеешь ли о чем читаешь? 가르치는 사람이 없는데 어찌 깨닫겠느뇨? И тогда Евнух отвечает ему, как уразуметь, если нет истолкователя? 먼저 거듭난 빌립을 통해서 듣게 되는 거거든요. То есть через Филиппа, который раньше этого Евнуха получил рождение свыше, он понял все. 구원받지 않았을지라도 Если даже не рожден свыше, не получил 하나님의 спасения, 백성인 거듭난 자와 연결된 사람은 복이 있는 사람인 거예요. 그거 아셔야 됩니다. но если ты связан с тем, кто имеет рождение свыше, то ты благословенный. 왜? Почему? 거듭난 사람과 연결이 됐을 때 Потому что когда ты связан с тем, кто уже рожден свыше, 하나님의 은혜가 임할 가능성이 아주 크거든요. вероятность того, что благодать Божия снизойдет и до тебя, очень велика. 그래서 거듭난 사람과 연결된 사람은 복이 있는 사람인 겁니다. И 그래서 поэтому блаженны те, кто связаны с теми, кто имеет рождение свыше. 보디발과 애굽이 왜 그렇게 풍성한 나라가 됐어요? Почему Египет, когда и Патифар, когда в благословении стали проживать они, и египтяне, и Патифар? 하나님의 사람 요셉과 연결됐기 때문이에요. Потому что они были связаны с Иосифом, который был человеком Божьим. 요셉과 연결되었기 때문에 요셉 있는 그 집이 형통했던 겁니다. Они были связаны с Иосифом, и поэтому дом Патифара, в котором находился Иосиф, все в нем шло хорошо. 자, 그래서 우리가 하나님의 사람일지라도 И если даже мы, люди Божьи, 고통이 강렬하면 어떠겠어요? но если страдания будут невыносимые, то что будет? 죽고 싶은 마음 들겠어요? 안 들겠어요? Появится у нас желание, лучше бы мне умереть. Как вы думаете, 어떻게 или нет? 생각하세요? 어떤 사람들이 얘기해요? Некоторые говорят, 그리스도인이 어떻게 죽고 싶은 생각이 드냐고요? как возможно, чтобы у христианина появилось желание умереть? 저는 반대로 묻고 싶어요. А мне хочется задать, наоборот, вопрос. 그리스도인은 힘들면 힘들다고 말하면 안 됩니까? Неужели христианину, когда тяжело, нельзя сказать о том, что тяжело ему? 힘들다고 말해야지요. Надо сказать, что тяжело ему. 너무 고통이 심해서 죽고 싶으면 죽고 싶다고 말해야지 왜 안 해요? Если страдания такие тяжелые, что готовы даже умереть, то надо сказать, что лучше бы умереть. 나 죽을 만큼 힘들다. 죽고 싶다 차라리. Мне так тяжело, что лучше бы умереть. 그것이 하나님을 부정하는 말입니까? Неужели вы тем самым Бога похулили или же Бога отвергаете? 하나님 부정하는 말 아니에요. Нет. 자기의 Это- 고통을 설명한 거예요. 고통을 말한 거예요. Этими словами мы выражаем свои страдания. 우리는 어느새 바리새인이 돼가지고 А мы в какой-то момент стали фарисеями. 누가 그런 말하면 그리스도인이 어떻게 저런 말을 하냐고 그래요. Мы, когда слышим с уст христиан такие слова, мы говорим, как ты можешь, будучи христианином, так говорить? 그 사람은 그리스도인으로서 삶을 다 살아보지 않은 거예요. 그러니까 그렇게 말하는 거예요. Этот человек
не пережил всего, будучи христианином, и поэтому так говорит. 모세가요. Моисей, 광야에서 백성들이 계속해서 불순종하니까 когда находился, простите, когда находился в пустыне, и народ израильский постоянно не повиновался Богу, 하나님 차라리 나를 죽여서 데려가시라고. он сказал Богу: Боже, лучше забери меня. 민수기 умертви 11장에 그렇게 меня. 기록돼 있어요. В числах в 11 главе так сказано. 엘리야는요. А 엘리야는 이세벨에게 쫓겨가지고 목숨이 위험한 상태. Илия, когда Иезавель преследовала его, он прятался, чтобы сохранить свою жизнь. 하나님의 뜻을 전하고 전해도 사람들은 돌이키지 않고 И он Божью волю рассказывал, передавал людям, а они не принимали, не повиновались. 반대로 이세벨이 자기를 죽이게 생겼어요. А наоборот, Иезавель преследовал его, чтобы умертвить. 그래서 도망갔어요. И поэтому он пустился бегать от нее. 노뎀나무 아래 앉았잖아요. 노뎀나무 И 아래. когда он бежал и в горы поднялся и сидел там в горах, 다 죽고 하나님 나만 남았나이다. и он говорит Богу: Боже, все твои пророки убиты, остался я один. 하나님 저도 죽여주세요잖아요. А это значит: Боже, и меня забери. 요나는요. А Иона? 차라리 저 사람들 구원받을 것 같으면 나 죽이세요. Он говорит: если ты хочешь, чтобы они получили спасение, то лучше меня убей. 왜요? Почему? 그 사람들, 그 아수르 사람들이 자기 원수거든요. 원수. Потому что ниневитяне, они были врагами его, ассирийцы. 내 원수가 구원받을 바에는 하나님 차라리 저 죽이세요. Если ты хочешь, чтобы мои враги получили спасение, то лучше меня убей. 우리는요. А мы 머릿속에 자기도 모르는 사이에 незаметно для самих себя в сознании своем 아주 강건한 그리스도인, 믿음이 굳건한 그리스도인을 딱 상상하고 있는 거예요. мы представляем себя такими крепкими христианами, сильными христианами. 그래서 연약한 그리스도인이라는 것이 들어설 자리가 없어요. И поэтому нет места, чтобы проникла мысль о том, что я слабый христианин. 그러니까 연약한 그리스도인을 허용을 하기 싫어해요. И не хочется мне, чтобы был кто-то слабым христианином. 그거를 자기한테 적용하면 좋은데. Лучше бы это, слабый христианин, вот это применить самому себе. 근데 다른 사람한테 자꾸 적용을 А 하는 거예요. мы, наоборот, к другому этот ярлык вешаем. 자, 그래서 그리스도인도 힘들면요. И христианин, когда тяжело, 욥처럼 죽고 싶을 수 있어요. и у него появляется желание, как у Иова, умереть. 자, 이상해요, 당연해요. И как вы думаете, это странно или же нормально? 노르말리너예요. Естественно, нормально. 아니, 내가 그리스도인이고 그리스도인이 죽었을지라도 Я христианин, если даже христианин умрет, 내가 아직은 육체 안에 있어요. но тем не менее я сейчас еще нахожусь в теле своем. 슬프지요. Да, печально. 눈물 나지요. Да, слезы льются. 천국 가셨는데 왜 울어요? 또 그런 엉뚱한 얘기하는 사람이 있어요. А есть такие люди, ведь он попал в рай, ты чего плачешь? 그러면 그리스도인이 죽으면 천국 가니까 안 울어야 됩니까? Вы считаете, что так как христианин умер, и поэтому он, так как он попадет в рай, поэтому нам не надо оплакивать его? 그게 믿음입니까? И в этом выражается ваша вера? 그것이 믿음이 아닌 거예요. Нет, это и есть неверие. 그거 믿음 아니에요. Это неверие. 그거 가짜 믿음, 과장된 믿음이에요. 과장된 Это 믿음. вера, которая лицемерная, 바리새인의 украшенная. 믿음이다고요. То есть неправильная вера, ложная. 내가 사랑하는 사람이 죽었는데 나는 육체 안에 있으니까 그리스도인일지라도 슬픈 거고 우는 것이 맞는 거지 왜 안 울어요? 안 울기는. Если усопшим является твой близкий, любимый, то как же я могу не плакать, не горевать? 눈물 안 흘리는 것이 믿음이라고 생각하니까 그러는 거예요. Но так как думает, что не проливать слезы, это и есть показатель веры, и поэтому человек так действует. 잘못 배웠고 잘못 생각한 거예요. Это означает, что он неправильно научен и неправильно 그래서 мыслит. 경건한 사람이 죽기를 원한다고 해서 그게 잘못된 건 아닙니다, 여러분. И от того, что благочестивый желает смерти себе, это не означает, что у него веры нет. 죽기를 구했지만
Хотя он хотел смерти, 욥이 하나님을 저주하지 않았어요. но тем не менее Иов не похулил Бога 그리고 하나님을 부인하지도 않았어요. и не отрекся от Бога. 하나님 부정하지도 않았어요, 욥이. Да, Иов не отвернулся, не отрекся от Бога. 욥에게 문제가 된 것은 То, что стало проблемой для Иова, 하나님이 공의로우신가 하는 문제예요. 공의로우신가. вопрос был в том, справедливый ли Бог. 자, 그러니까 큰 고난으로 혼란스러울 때는요. И поэтому, когда тяжкие испытания, такие трудности у нас появляются в жизни, 여전히 보좌에 앉아 계신 하나님을 기억할 필요가 있어요. нам есть необходимость помнить Бога, который и сейчас восседает на престоле. 욥은 여전히 하나님을 믿었고 Иов верил все равно в Бога. 죽기를 구했어도 И хотя он искал себе смерти, 그는 하나님을 저주한 적이 없어요. но при этом он не хулил Бога. 다만 Только лишь 거룩하신 하나님께서 Бог праведный, 경건한 святой. 자에게 어떻게 이런 혹독한 재난을 허락하시는가? Как он может допустить в жизни праведного вот такие трудности? 하나님의 공의, 정의에 대해서 물음을 가지고 있었던 거예요. То 물음. есть у него был вопрос о справедливости Божией. 그런데 하나님을 생각하니까 하늘에 계신 하나님을 생각하니까 Но когда он задумался о Боге, который пребывает на небесах, 욥이 이 고통 속에서 자기의 믿음을 표현하는 것이 욥기 23장이거든요. в 23 главе Иов, находясь в таких страданиях, он свое отношение к Богу обозначает. 욥기 23장 한번 찾아보세요. 23 глава, 554 страница. 자, 10절입니다. 10 стих. 10 стих читаем. «Но он знает путь мой, пусть испытает меня, выйду как золото». 여전히 하나님을 인정하죠. То есть до сих пор он уповает на Бога. 내 가는 길을 나는 모르지만 Я не знаю путь мой, 오직 하나님은 아신다는 거예요. но Бог знает. 지금 자기는 용광로를 통과하고 있어요. И сейчас я испытание прохожу. 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라. Пусть испытает меня, выйду как золото. 자, 근데 기억할 게 있어요. Но есть то, о чем мы должны помнить. 하나님의 자녀가 용광로 같은 고난을 통과할 때 하나님도 함께 계신다는 거예요. То, что когда человек Божий проходит испытание, как сквозь горнило проходит он, то должен помнить о том, что Бог. 그래서 이 고난을 통과하면서 욥이 구하는 게 뭐예요? И поэтому, даже перенося такие страдания, чего ищет Иов? 하나님의 말씀을 찾아요. 하나님의 말씀. Ищет Слово Божьего. 하나님의 말씀을 일정한 음식보다 더 사모한다 그랬어요. И он говорит, 귀하게 여긴다 что 그랬어요. Слово Божие, заповеди Божьи для него важнее всего. 11절에서 14절 읽어봅시다. Давайте прочитаем, начиная с 11 по 14 стихи. С 11 по 14 читаем. «Нога моя твердо держится стези его, пути его я хранил и не уклонялся. Он от заповеди уст его не отступал. Глаголы уст его хранил больше, нежели мои правила. Но он тверд, и кто отклонит его? Он делает, чего хочет душа его. Так он выполнит положенное мне, и подобного этому много у него». 자, 여기서 하나님의 백성이 누구인지 분명하게 드러나요. Здесь четко показывается, кто такой народ Божий, 자기의 человек Божий. 고난은 전혀 이해가 안 됐어요, 아직. Да, страдания, которые выпали на него, на его долю, он не понимает, 근데 почему. 10절부터 14절까지 해서 누가 높임을 받고 있어요? Но начиная с 10 стиха по 14, кого он возвеличивает? 누구를 중심으로 얘기하고 있습니까? Основываясь на ком он говорит? 나의 가는 길을 오직 그가 하신다. Но он знает путь мой, 그가 나를 연단하신다. пусть испытает меня. 내가 그의 걸음을 따랐다. Нога моя твердо держит 내가 стези 그의 его. 길을 지켰다. Пути его я хранил, 내가 그의 입술의 명령을 어기지 от 않았다. заповеди уст его не отступал. 그는 뜻이 일정하시다. И глаголы уст его хранил больше. 그 마음에 하시고자 하는 것을 행하신다. Он делает, чего хочет душа 그러니까 его. 내게 작정한 것도 이루실 거다. Он выполнил положенное мне. 이런 일이 그에게 많이 있느니라. И подобного этому много у него. 뭘 발견하셨습니까? Что он обнаружил? 욥의 생각과 마음이 어떻게 돼 있어요? И мысли Иова, и сердце Иова каково? 완전히 하나님 중심이에요. 하나님 중심. Полностью
на Боге концентрированы. 하나님의 뜻이 중요하고 하나님의 말씀이 중요하고 하나님의 길, 하나님의 마음. То есть воля Божья важна, Слово Божие, путь Божий, все это. 이게 하나님의 백성의 마음이에요. Это и есть сердце народа Божьего. 이해되셨죠? Понятно? 이것이 그리고 구원받은 사람의 증거예요. И также это является доказательством того, что ты спасенный. 엄청난 고난 속에서도 그는 여전히 하나님 중심입니다. Даже в невыносимых страданиях пребывая, Бог в центре его жизни. 자, 이제 4장부터 37장까지는 И теперь, начиная с 4 главы по 37 главы, 이제 서로 욥과 세 친구들이 변론하는 내용이 나오죠. есть спор, изложен спор между Иовом и его тремя друзьями. 길기 때문에 요약을 할 필요가 있어요. И 조금 так как 핵심만. очень содержание длинное, и поэтому необходимо сократить все. 자, 욥의 친구들은 욥을 위로하러 왔어요. Друзья Иова пришли его утешить. 근데 어떻게 끝났어요? Но как все закончилось? 욥을 위로했습니까? Они утешили его. 욥을 비판하는 것으로 끝나버려요. Заканчивается все тем, что они начинают осуждать Иова. 그리고 이 세 사람은 각자 이런 방식 저런 방식으로 욥에게 말했지만 И хотя все трое друзей, они говорили разные способы используя, 요약하면 아주 간단해요. но если все это сократить, то будет очень просто. 하나님은 의인을 축복하신다. Бог праведных благословляет, 그리고 악인에게는 고난을 주시는 것이다. а нечестивцам дает страдания. 그런데 하나님이 욥에게 고난을 주셨지 않느냐? Но не Бог ли послал страдания Иову? 그러니까 욥에게 무슨 악한 일이 있는 것이 틀림없다 이 말이거든요, А 지금. значит, Иов также нечестие какое-то совершил. 논리적이지요. Логично все, да? 논리적인데 영적이진 않아요. Хотя это все логично, но не духовно. 죽을 운명에 처한 인간은요. 하나님을 이해하는데 참 무지해요. Человек такой несведущий в познании Бога. 하나님을 사람이 만든 틀 생각 속에 가두어 놓으려고 그래요, 자꾸. И человек постоянно хочет Бога заключить в понимание своего разума, мышления своих. 하나님을 이걸 제한하는 거라고 말하면 제한하는 거. И, то есть Бога умоляют так. 그리고 하나님을 하나님보다 더 못한 존재로 만드는 거거든요, И 이게. таким образом Бога делают таким, каким Он не является, меньше, чем Он есть. 근데 이 친구들을 지나치게 비난할 필요는 없어요. Но нет нам необходимости друзей вот так строго судить. 왜냐하면 우리는 지금 이 내용 전체를 알고 있어요. Почему? Потому что мы уже знаем все содержание. 그리고 우리는 성경을 가지고 있고 하나님의 그 뜻을 알고 있어요. И мы имеем Библию и знаем волю Божью. 근데 이 욥과 세 친구는요. А Иов и трое друзей, 온전한 계시를 가지고 있지 않은 상황이에요. они не имеют откровения Божьего. 자, 그래서 잘못 생각할 수 있는 거예요. И оттого они могут неправильно мыслить. 근데 성경은 말합니다. И Библия говорит, 고난은 반드시 죄로 말미암은 것은 아니다. что страдания не всегда из-за греха твоего приходят. 그리고 그리스도를 믿는 믿음으로 말미암아서 고난이 은혜와 축복으로 바뀔 수도 있다고 말해요. И также через веру в Иисуса Христа наши страдания могут поменяться благодатью во 그러니까 благо прийти. 하나님의 말씀을 모르면서 И поэтому, не зная Слова Божьего, 하나님의 방법을 이해하지 못하면서 не зная способов Божьих, не понимая способов Божьих, 다른 사람한테 하나님의 방법을 설명하는 것이 위험한 일이에요. если мы другому человеку начинаем объяснять о способах Божьих, то это очень опасно. 우리가 다른 형제 자매들에게 권면할 때도 И когда 정확하게 알지 못하면 입 다무는 게 좋아요. Когда мы увещеваем братьев и сестер, то если мы не знаем четко, то лучше не говорить. 자기가 하나님의 말씀과 방법을 알지도 못하면서 말하면 실수하게 돼 있어요. Потому что если мы не знаем воли Божьей и способа Божьего и будем говорить, то мы можем совершить ошибку. 욥이 이 세 친구들을 가리켜서 뭐라 그랬어요? И Иов, что говорит о своих трех друзьях? 너희는 쓸데없는 의원들이다 그래서 Он 쓸데없는 говорит, 의원. вы ненужные, никчемные праведники. 욥기 13장 4절. 13 глава, 13장 4절 보시면요. 4 стих. 13 глава, 4 стих. 546 страница.
읽어보겠습니다. 4절. 4 стих читаем. «А вы, сплетчики лжи, все вы бесполезные врачи». 욥에게 그들의 말이 하나도 위로가 안 되는 거예요. То есть слова этих трех друзей, они не были утешением для Иова. 친구들이 잘난 체 하는 것으로 보이는 거예요. 잘난 И 체. кажется, что наоборот, хвастаются перед ним эти друзья. 너희만 하나님이 그런 줄 알고 있다고 생각하는 나도 그거 다 안다. И поэтому он говорит, вы думаете, что только вы знаете о Боге, я тоже знаю все. 너희는 다 쓸데없는 의원이다 그랬어요. И поэтому вы все бесполезные врачи. 16장 2절입니다. А теперь 16 глава, 2 стих. Читаем 2 стих. «Слышал я много такого, жалкие утешители все вы». 오히려 너희는 나를 번뇌케 하는 위로자라 그랬어요. Утешители жалкие вы. 와가지고 친구들이 위로가 된 것이 아니라 오히려 더 번뇌에 빠지도록 했다 그 말이거든요. А это означает, что друзья вместо того, чтобы утешить его, а наоборот, они его еще больше страданий вводят. 도대체 이 세 친구가 어떻게 무슨 말을 했기에 이런 말을 했을까요? Какие же, о чем же говорили эти трое друзей, что Иов им так сказал? 엘리바스가 말합니다. Елифаз говорит, 제일 먼저 말하는데 он первым говорит, 욥이 죄인이라고 논쟁을 시작을 하는 거예요. он начинает с того, что Иов грешник. 욥기 4장 4 глава Иова, 7절에서 9절입니다. 7 по 9 стихи. 7 по 9 стихи. Читаем. «Вспомни же, погибал ли кто невинный, и где праведные бывали искореняемы? Как я видал, то оравшие нечестие и сеявшие зло пожинают его, от дуновения Божия погибают, и от духа гнева его исчезают». 자, 무슨 얘기하고 있습니까? О чем говорят они? 자기가 경험한 것을 기본으로 해서 말을 하고 있는 거예요. То есть, основываясь на том, что он сам пережил, он говорит на опыте, основываясь своим говорит. 죄 없이 망한 자가 누구인지 정 생각해 봐라. Он говорит, вспомни, погибал ли кто невинный? 자기가 경험하기에는 죄 있는 사람은 하나님께 벌 받았다는 거예요. 자기 경험으로는. И его опыт жизненный показывает, что грешники, они были наказываемы Богом. 5장 17절에 보면은 А 5 главе 17 стихе, читаем 17 стих. «Блажен человек, которого вразумляет Бог, и потому наказание Вседержителева не отвергай». 하나님께 징계를 받은 것이라고 얘기를 하는 겁니다. Он говорит, что это наказание от Бога тебе. 욥이 잘못을 했기 때문에 하나님께 징계를 받아서 고난이 생겼다 지금 이렇게 말하는 거죠. То есть он говорит, так как Иов неправильно, нечестиво поступил, и поэтому наказание Божие на него пришло. 왜 이런 생각을 했을까요? Почему так подумал? 4장 12절 한번 봐보세요. 4 глава 12 стих. Прочитаем 12 стих. «И вот ко мне тайно принеслось слово, и ухо мое приняло нечто от него». 무슨 말이 내게 가만히 임했다. Ко мне тайно принеслось слово, 그 가는 소리가 내 귀에 들렸다. и ухо мое приняло нечто от него. 그러니까 뭔가를 자기가 묵시를 들은 거예요. 계시를 묵시를 들은 То 거예요. есть, как будто бы он какое-то откровение услышал. 17절에서 21절입니다. 17 по 21 стихи прочитаем. 17 по 21. «Человек праведней ли Бога, и муж чище ли Творца своего? Вот он и слугам своим не доверяет, и в ангелах своих усматривает недостатки, тем более в обитающих в храминах избрения, которых основание прах, которые истребляются скорее моли. Между утром и вечером они распадаются, не увидишь, как они вовсе исчезнут. Не погибают ли с ними и достоинства их? Они умирают, не достигнув мудрости». 어떤 영을 보았는데 Он видел какого-то духа, 그 소리를 들었다는 거예요. и он 저기요. услышал глаз его. 자, 오해할까 싶습니다. Кажется, что кто-то заблуждаться 요거 будет. 딱 끄집어내 가지고 또 이제 Вдруг кто-то выхватит этот стих. 내가 뭘 받고 하나님이 나한테 뭐 또 말했다고 하지 마세요. Не надо, выхватив эти стих, утверждать, что я что-то видел, и Бог мне что-то сказал. 그거는 문맥 무시예요. 문맥 무시. Это означает, что вы отвергаете сам контекст. 욥 시대에 살면 그렇게 말해도 돼요. Если бы вы были бы жителями времени Иова, то тогда могли бы так сказать. 당시에 구약 성경도 없어요. Потому что в то время не было у них даже Писания в руках. 그래서 하나님이 환상으로 И поэтому Бог через видение
그 다음에 뭐 귀에 말씀해 주시기도 하고 Или же он говорил напрямую. 이런 일이 실제 있었던 На 거예요. самом деле было так. 우리 시대는요. А в наше время 기록된 말씀밖에 넘어가지 말라예요. не мудрствуйте сверх того, что написано. 그런 것들은 성경 기록이 완성되기 전에 있었던 현상들이지. Все эти явления, проявления были только тогда, когда еще Библия не была завершена. 자기가 написанием Библии. 21세기에 사는 것을 착각을 해요. А мы ошибаемся, не считаясь тем, что мы живем в 21 веке. 그런 말 하고 싶으면 어디로 가야 돼요? А если мы хотим говорить так, то куда мы должны идти? 요배 시대로 가서 그 말 하면 돼요. Мы 그건 должны 맞아요. 그때는 вернуться 맞아요. в древнее время, когда жил Иов, тогда вы можете так говорить, и это будет правильно. 그때는 맞고 지금은 틀립니다. Тогда это было правдой, а сейчас это неправильно. 그래서 이런 묵시를 통해서 자기에게 무언가 어떤 영이 와서 들려준 거 이런 거를 통해서 지금 자기 경험이잖아요, 이게. А то, что он говорит, что через то, что сказал кто-то, он услышал, это же как раз 경험. опыт его. 그러니까 자기 경험을 근거로 해서 아, 하나님이 의인은 복 주고 악인은 죄 주니까 네가 고난 당하는 거 보니까 너 죄 지었어. 너 징계 받는 거야. 지금 이렇게 말하는 거예요. И говорит, я в своей жизни видел, на моем жизненном опыте как раз практикуется то, что нечестивых Господь Бог наказывает, а праведники процветают. И поэтому тебя Бог за нечестие твое и наказывает. 엘리바스의 모든 대화 내용이 여기에 기초해서 말을 하고 있습니다. Елифас, основываясь на этом, говорит, 자, 그다음에 빌닷은요. 두 а 번째 친구 Билдад, 빌닷은요. второй друг, 하나님은 불의한 일을 절대 하시는 분이 아니다. 이렇게 말하는 거예요. он говорит, что Бог тот, который никогда несправедливого не сделает. 8장 3절에서 8 7절입니다. глава с 3 по 17 стихи. 3절에서 7절 8장. Простите, 8 глава по 7 стихи, с 3 по 7 стихи. Читаем. «Неужели Бог извращает суд, и Вседержитель превращает правду? Если сыновья твои согрешили пред Ним, то Он и предал их в руку беззакония их. Если же ты взыщешь Бога и помолишься Вседержителю, и если ты чист и прав, то Он ныне же встанет над тобою и умиротворит жилище правды твоей. И если вначале у тебя было мало, то впоследствии будет весьма много». 자, 하나님은 불의한 일을 하는 분이 아니다. 공의를 행하시는 분이다. 공의로 판단하시는 분이다는 거죠. Здесь он говорит, что Бог не извращает суд, и Вседержитель превращает правду. 왜 이런 말을 했느냐면 Почему он говорит? 옛날 사람들의 전통과 지혜를 근거로 이 말을 한 거예요. Основываясь на традициях, в преданиях старины, он говорил об этом. 8절에서 10절 읽어보시죠. А теперь с 8 по 10 стихи прочитаем. Читаем. «Ибо спроси у прежних родов, и вникни в наблюдение отцов их, а мы, вчерашние, и ничего не знаем, потому что наши дни на земле тень. Вот они научат тебя, скажут тебе, и от сердца своего произнесут слова». 하나님이 의롭게 판단하시는 분이고 불의한 일을 안 하신다. Бог справедливо судящий, Он неправедно не будет действовать. 왜 이렇게 생각을 했냐면 Почему он так думал? 옛 사람들의 지혜와 전통을 통해서 그걸 알게 된 거예요, 빌닷이. Потому что Вилдад узнал обо всем этом через прежние роды и через отцов. 그래서 빌닷의 얘기는 항상 이 옛 사람의 지혜와 전통을 근거로 이 얘기를 쭉 전개를 해 나가는 И 거예요. поэтому Вилдад постоянно свою речь говорит, основываясь на преданиях старцев и на традициях. 자, 그러니까 불의를 행하시지 않으니까 네가 고난 받는 거, 네가 불의했기 때문에 고난 받는 거야 이 말입니다 지금. А это означает, Бог является справедливым, поэтому ты также страдаешь из-за того, что нечестие ты совершил. 여기 성경 읽으니까 생각나는 게 하나 있어요. И вот читая эти слова, есть то, о чем я вспомнил. 한국에서 교회 다니는 사람이 장사하는 집마다 붙어 있는 말씀이 여기 있네요. Здесь как раз есть такие слова, которые у всех торговцев корейцев. 네 시작은 미약하였으나 네 나중은 심히 창대하리라. Где сказано, 7절에. что в 7 стихе, если вначале у тебя было мало, то впоследствии будет весьма много. 기분 좋은 말이죠, 그죠? Очень
хорошие слова, да, настроение поднимающие, да? 저는 이 말 볼 때마다 하고 싶은 말이 있어요. И мне всегда, когда я сталкиваюсь с этим словом, хочется сказать: 제발 부탁하건대 я прошу вас, 그 앞절도 좀 같이 적어 놓죠. перед этим, что написано в предыдущем стихе, тоже почитайте. 앞절에 뭘 해야 이렇게 된다는 거예요. Что ты должен сделать для того, чтобы все это было так? 그러니까 앞쪽 빼버리고 이 말 가지고 좋아할 필요 없어요. 하나도 조건이 있는 말이에요. 조건이 있는 말. Нельзя, выхватив только этот стих, радоваться, потому что эти слова имеют так, условия. 자, 그다음에 이제 세 번째 친구 소발이라는 사람이 있는데 И есть третий друг, 소발. Сафат. 근데 욥을 책망하면서 회개하라고 얘기하는 거예요. И он, порицая Иова, призывает его к покаянию. 하나님과 올바른 관계를 맺어라 그러거든요. И он говорит о том, чтобы он правильные отношения с Богом построил. 욥기 11장 13절 11 глава, 11장 13절입니다. 13 стих, 545 страница. 14절까지만 읽어봅시다. 14 стих прочитаем. 14. 13절부터 14절이요. 13-14, два стиха читаем. 13-14. «Если ты управишь сердце твое и прострешь к нему руки твои, и если есть порок в руке твоей, а ты удалишь его и не дашь беззаконию обитать в шатрах твоих». 자, 이제 뒤에 내용 20절까지 쭉 읽어보면은요. А если вы и дальше прочитаете до 20 стиха, 네가 회개하고 하나님과 올바른 관계를 맺으면 если ты покаешься и правильные отношения с Богом построишь, 이런 벌을 받지 않을 텐데 то ты не был бы так наказан. 네가 죄를 가지고 있고 회개하지 않았기 때문에 하나님이 너한테 이렇게 고난을 주신 거다 이렇게 말하는 거예요. Ты имеешь грех, нечестие в руках твоих, и ты не покаялся пред Богом, поэтому Бог допускает такие страдания в твоей жизни. 여기 이제 두 가지 신학이 나와. 두 가지 신학. Вот два вероисповедания. 아니 그 Теология, теория. 사단의 신학은 뭐예요? И какова теория сатаны? 만약에 욥이 하나님께 복을 받는다면 Если Иов от Бога получает благословение, 온 베르너 그는 신실할 것이다. то тогда он будет предан Богу. 자, 그다음에 만약에 욥이 А если Иов, 하나님께 복을 받지 못했다면 если от Бога Иову будет не благословение, 온리 베르너. то он не будет предан Богу. 자, 이해되셨죠? Понятно? 사단은 지금 이런 교리를 가지고 있는 거예요. Это такая теология у сатаны. 근데 친구들은요 반대예요. А друзья наоборот. 만약에 욥이 베르너이라면은 Если праведен Иов, 하나님은 복을 주실 것이다. то Бог будет благословлять 근데 тебя. 만약에 욥이 신실하지 않으면 А если ты не будешь добросовестен, честен, 하나님은 벌 주실 것이다. то Бог накажет тебя. 그러니까 사단의 신학하고 여기 친구들의 신학 자체가 반대지만은 둘 다 틀려요. И теология сатаны и теология друзей, они противоречат друг другу, но тем не менее они, обе эти теологии неправильные. 자, 사람의 고난에 대해서 이해할 때에 Когда начинаешь вникать в страдания человека, 단순하게 대답하기에는 너무 깊고 복잡한 문제가 있어요. есть такие вопросы, которые слишком глубокие, слишком такие сложные, чтобы ответить просто. 예수님은 죄를 지은 적이 없지만 Иисус Христос не грешил, 누구보다도 고난을 많이 당했어요. но тем не менее Он более чем кто-либо страдал. 여기에 사단의 생각과 새 친구들의 생각을 대입하면 설명이 안 되는 거예요. И если к Его страданиям применить теологию сатаны или же теологию друзей трех Иова, то невозможно будет объяснить. 욥과 친구들은 하늘에서 회의한 것에 대해서 모르고 있어요 지금. Потому что ни Иов, ни трое друзей не знали о том, что произошло на небесах перед этим. 그리고 하나님의 하시는 일을 다 이해하지 못할 때라도 И если мы не понимаем до конца все, что делает Бог, 하나님을 믿는 사람들에게 사탄과 천사들에게 보이기 위해서 욥이 쓰임을 받고 있다는 것도 몰라요. не понимает
никто, что, тем не менее, Иов используем Богом для того, чтобы назидание дать и ангелам, и сатане. 우리가 성경을 보지 못하면 Если мы не будем вникать в написанную Библию, 이해하지 못할 내용이에요. то тогда не будем понимать. 그리스도인인 내가 고통을 받을 때에 고난을 받을 때에 Когда я христианин в трудностях, страданиях, 죄로 인해서 징계가 올 수도 있지만 из-за моего нечестия, из-за грехопадения могут быть эти страдания. 모든 것이 그렇지 않다는 거예요. Но не все так. 예를 들면 Например. 예수님의 고난이 그렇습니다. Например, ведь страдания Иисуса Христа, они же не были из-за греха. 우리의 고난을 통해서 Через наши страдания 사단에게도 и сатане, 그리고 천사들에게도 и ангелам, 하나님이 이 고난, 이 의인의 고난을 통해서 가르치시는 바가 있는 거예요. есть то, в чем наставляет их Бог через эти страдания, страдания праведников. 즉 그들을 가르치기 위해서 우리가 쓰임을 받을 수도 있다는 거 아셔야 됩니다. И вы должны помнить о 그런 том, 측면이 что 있어요. Бог для того, чтобы наставить их, также допускает страдания в нашей жизни. 사람들이 거꾸로 하고 있어요. А люди, наоборот, понимают. 천사들을 섬겨요. Они поклоняются ангелам. 천사를 섬기는 것은 주님을 섬기지 않는 겁니다. А если мы поклоняемся ангелам, то это означает, что мы почитаем не Бога. 골로새서 2장에 보면은 Колоссянам 2 главе, 천사를 숭배하거나 если кто-то поклоняется ангелам 성인 성녀를 섬기는 것 자체가 или же святым каким-то, 예수 그리스도를 붙잡지 못하게 한다고 성경은 이렇게 돼 있어요. то это мешает нам держаться главы, то есть Иисуса Христа. 그래서 천사를 통해서 우리가 배우는 거 아니에요. Мы учимся не через ангелов. 우리를 통해서 천사가 배운다는 걸 알아야 돼요. Мы должны помнить о том, что через нас наставляются, то есть учатся ангелы. 하나님의 사람들에게 왜 고난이 있느냐? Почему людям Божьим дается трудности? 우리의 고난을 통해서 천사가 배웁니다, 여러분. Через наши страдания наставляются или учатся ангелы. 그런 생각 해보셨어요? Вы задумывались над этим? Мысли были у вас такие? 그러니까요, 천사들이 우리를 주목해서 보고 있어요. Ангелы за ними зорко наблюдают, за нами. 하나님이 천사들에게 사람이 아는 것처럼 모든 것을 보여주지 않았어요. Потому что Бог не открыл ангелам все то, что открыл людям. 능력이 많을지라도 Если даже у них сил больше, 교회를 통해서 배우도록 하나님이 정해두셨다는 거 아셔야 됩니다. вы должны помнить о том, что Бог соделал так, чтобы через церковь мы все научены были. 성경 몇 구절만 보면은 알 텐데. Несколько стихов Библии мы посмотрели бы и поняли бы. 그러니까 성경 안 보니까 거꾸로 하고 있는 거예요. 천사 Но 섬기고 있는 거예요. так как мы не читаем Библию, поэтому мы поступаем наоборот, почитаем, поклоняемся ангелам. 에베소서 3장 Откроем Ефесянам 3 главу, послание к Ефесянам 3 глава, 235 страница. 예, 3장 10절에서 236 страница, 10 стиха начиная, по 11절까지입니다. 11 стихи, 10-11 стихи, послание к Ефесянам, 10-11 стихи, 236 страница. Читаем. «Дабы ныне соделалось известною через церковь начальством и властям на небесах многоразличная премудрость Божия по предвечному определению, которое Он исполнил во Христе Иисусе Господе нашим». 하나님이 이 세상에 교회를 허락하신 목적 중에 하나, Одна из целей, с которой Бог дал церковь на этой земле. 여기 하늘에서 정사와 권세들 그랬거든요. 천사를 말하는 겁니다. Здесь написано начальством и властям на небесах. Это ангелы. 그래서 교회로 말미암아서 이 천사들에게 하나님의 각종 지혜를 알게 하신다. Дабы соделалось известную через церковь начальством и властям на небесах. 그래서 영원부터 우리 주 그리스도 예수 안에서 이것이 하나님이 애정하신 뜻이다 그랬거든요. Он исполнил во Христе Иисусе Господе нашим по предвечному определению. 성경이 말하는 애정이라는 것은 То есть предопределение
который говорит Библия. 교회를 애정했다 그 말이에요. 교회를 Это 애정했다. означает предопределение церкви. 그리고 그 교회에 누가 참여할 것인가는 정하신 적이 없어요. Но не было такого, чтобы Бог заранее предопределил, кто будет ходить в эту церковь. 누구는 천국 가고 누구는 지옥 가고를 정해 두신 적이 없습니다. И также не было случая, чтобы Бог предопределил, этот пойдет в ад, а этот в рай. 교회를 애정을 해놓고 Бог предопределил церковь. 말씀을 통해서 우리가 선택하도록 하나님이 하신 거예요. И через Слово Бог дает нам возможность сделать выбор. 그리고 교회를 통해서 И через церковь 천사들을 가르치는 거예요, 여러분. Он наставляет ангелов. 천사는 우리를 통해서 배운다는 걸 아셔야 И 됩니다. вы должны знать о том, что ангелы учатся у нас. 거꾸로 되면 안 돼요. И поэтому нельзя, чтобы было наоборот. 그러니까 천사들이 잘 배우고 잘 행동했는지 누가 판단해요, 마지막 때에. И кто в конце концов будет судить, как ангелы поступили, правильно или нет? 우리가 판단합니다, 천사. Мы будем судить ангелов. 마지막 때에 거듭난 사람들이 천사가 올바로 알고 올바로 행했는지를 우리가 판단하게 돼 있어요. Потому что сказано, что при последнем суде, в последний день мы будем судить и ангелов, как они поступили, как они поняли и как действовали. 그 천사에 대해서 정확하게 아셔야 돼요. Вы должны четко знать об ангелах. 천사가 우리를 섬기는 거지 우리가 천사를 섬기는 거 아니에요. Ангелы, они пришли, чтобы послужить людям, а не мы должны служить ангелам. 히브리서 1장 끝절에 Послание к евреям, 1 глава, в последнем стихе 천사들은 부리는 영이라 그랬어요. 부리는 영. написано о том, что ангелы служебные. 누구를 슬루짓지 않느냐? Кому они должны послужить? 하나님의 후사들을 Последователям Божьим, 즉 하나님의 наследникам 백성들을 Божьим. 거듭난 사람들을 섬기도록 천사를 То есть, 만들어 놓은 거예요. ангелы созданы для того, чтобы они служили наследникам Божьим, то есть рожденным свыше людям. 그래서 마지막 때 그들이 올바로 잘 행했는가를 우리가 심판합니다. И поэтому последний день мы будем судить их, правильно ли они поступали или нет. 6장 고린도전서 6장 보셔요. Первое послание к Коринфянам, 6 главу откроем. 6장 3절. 6 глава, 3 стих. 이건 우리가 알아야 되는 207 가르침입니다. страница. Первое послание к Коринфянам, 6 глава, 3 стих, 207 страница. Это то, о чем мы должны знать все. Читаем. «Разве не знаете, что мы будем судить ангелам, не тем ли более дела житейские?» 우리가 천사 판단한다 그랬죠? Здесь сказано, что мы будем судить ангелов. 너희가 알지 못하느냐? Разве не знаете? 알아야 된다 그 말이에요. А это значит, что мы должны знать. 왜 교회에서 함부로 행동하고 말하느냐? Почему же мы в церкви легкомысленно говорим, не 왜 задумываясь, и 고린도 действуем 교회가 так? 무질서하고 부도덕했느냐? Почему церковь в Коринфе не было никакой дисциплины и разврат был там? 성경이 주어졌을 때는요. Когда Библия была дана, 모르는 게 죄라는 거 아십니까? вы знаете, что незнание это тоже является после грехом. 모르니까 죄로 연결이 되는 거예요. 모르니까 우상 숭배로 연결이 되는 Почему? 거예요. Потому что от незнания мы связываемся, впадаем в грехи, и также от незнания мы впадаем в идолопоклонничество. 너희가 하나님의 성전인 것과 Разве вы не знаете, что вы храм Бога живого, 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐? и что Дух Божий живет в вас? 알지 못하니까 Так как вы 무질서하게 행동하는 거예요. так как не знаем, поэтому мы так бесчинно поступаем. 주일에 모였는데 В воскресенье собрались, 보니까 사람만 보이네요. 사람만. и видим только людей. 그죠? Так? 우리 안에 계신 주님은 생각지도 않아요. И мы не задумываемся о Господе, который находится в нас. 그러니까 함부로 말해요. И поэтому мы легкомысленно, не задумываясь, прям говорим. 자, 천사가 Ангелы. 우리가 천사를 심판한다는 거 알지 못하느냐? 너 꼭 알아야 돼 그 말이거든요. То есть, разве не знаете, что мы будем судить ангелов? А это слова означают, что мы должны знать о том, что и ангелов будем судить мы. 왜 이런 거를 적어놨을까요? Почему об этом написано? 2000년 전에 2000 лет назад. 사람들이 Потому что люди, 천사 숭배에 빠질 것을 미리 아신 거예요. потому что Бог предвидел, что люди будут поклоняться ангелам. 천사가 하나님 자리에 앉아 있는 거예요. И ангелы воссели на престоле Божьем. 누가 теперь. 그 자리에 앉힌 거예요? А кто их туда посадил? 알지 못하는 사람들이.
те люди, которые не знают, 몰라서 그런 거예요. 몰라서. от того, что они не знают, не 그러니까 понимают, 천사에게 поэтому так 빌어요, поступают. 가서. И поэтому они идут к ангелам и просят. 성인 성녀한테 가서 빌어요. Они идут и просят у святых, 죽은 사람에게. у мертвых. 산 사람의 일을 빌고 있어요. И просят о делах живых людей. 죽은 사람이 산 사람을 위해서 무슨 일을 할 수 있죠? Но мертвые что могут сделать для живых? 천사. Ангелы. 그러니까 알아야 됩니다, 여러분. 알아야 Мы 돼요. должны четко знать. 성경 알지 못하면 엉뚱한 짓 하게 돼 있어요. Если мы не будем знать Библии, то тогда будем поступать 그리고 вот так 나서 자기는 несуразно. 영적으로 아주 신령한 감정 가지고 사는 거예요. А при этом еще такой духовностью как будто бы наделены, живем прямо так. 우리가 교회 안에서 행하는 모든 것들은 Все, что мы делаем в церкви, 천사들이 보고 있습니다. ангелы за этим наблюдают. 왜? 우리를 통해서 배우기 때문이에요. Почему? Потому что они учатся от нас. 나중에 천사 때문에 부끄러워질 사람이 있을 거예요. Наверное, найдутся и такие люди, кому впоследствии будет стыдно из-за ангелов. 어떤 천사가 다른 천사한테 막 큰 소리 치는 거예요. Потому что как один ангел кричит на другого ангела. 너 왜 그래? 하나님이 물으니까 И когда Бог сказал, ты почему так поступаешь? 모스크바 교회 아무개 자매가 그런 거 내가 보고 배웠어요. Он говорит, что я московскую церковь посетил, и там такая-то сестра вот так поступала, и я у нее научился. 그럴 수도 있다는 거 아셔야 돼요. Вы должны помнить, что и такое возможно. 그래서 천사들은 교회를 통해서 배우는 겁니다. И ангелы через церковь 그래서 учатся. 욥이 그 일을 위해서도 쓰임을 받고 있는 거예요. И Иов был использован на такие дела. 그래서 친구들은 욥을 위선자라고 불렀어요. И друзья называли, обличали Иова, называя его лицемером. 그런데 하나님은 반대로 부른 거예요. А Бог смотрел по-другому на него. 순진하고 정직한 자라고 부른 거예요. Он говорит, что он честный, непорочный. 하나님은 욥을 괴롭힐 어떤 이유도 없었어요. И у Бога не было причины Иову страдания, лишения посылать. 이유가 없다고 분명하게 밝히셨어요. И он говорит четко, что не было у меня 그는 причины. 죄인이 아니었던 거예요. То есть он не был грешником. 그래서 하나님께서 42장의 친구들의 말을 거절한 거예요. 나중에 보면은. И потом в 42 главе Господь Бог сказал, что не приму молитвы ваши, друзьям говорит. 42장 7절 보시면은요. 7 стих почитаем. 7 стих 42장 7절입니다. 42 главы, 7 стих читаем. «И было после того, как Господь сказал слова те Иову, сказал Господь Елифазу, фемонитянину, горит гнев мой на тебя и на двух друзей твоих за то, что вы говорили о мне не так верно, как раб мой Иов». 너희 말이 정당하지 않다 그랬어요. То есть Бог говорит, что ваши слова не были 그들의 верны, 말을 하나님이 받아들이지 않은 거예요. и поэтому Бог не принял их слова. 자, 이제 그런데 엘리후가 나타나서 Но появился Елиуй. 세 친구는 욥이 고난이 죄로 말미암아서 형벌이라고 주장을 했는데 Трое друзей утверждали, что через грехопадение Иова, нечестие Иова принесло вот такие страдания. 엘리후는 다른 주장을 한 겁니다. Но Елиуй говорит по-другому, 하나님이 우리를 징계하시고 가르치기 위해서 고난을 보냈다. что Господь Бог нас наказывает и также посылает страдания для того, чтобы нас наставить. 33장 9절에서 12절입니다. 33 глава, 9절에서 9 12절입니다. по 12 стихи. 33 глава, 560 страница. С 9 по 12 стихи читаем. «Чист я, без порока, невинен я, и нет во мне неправды, а он нашел обвинение против меня и считает меня своим противником, и поставил ноги мои в колоду, наблюдает за всеми путями моими. Вот в этом ты не прав, отвечаю тебе, потому что Бог выше человека». 하나님은 사람의 말에 다 대답하지 않는다. Бог не отвечает на каждое слово 그리고 человека. 네가 대답하는 것이 선하지가 않다고 얘기를 한 거예요. И также он говорит, ты не прав. 그래서 하나님이 우리를 가르치기 위해서 고난을 보내시기도 한다. И Бог посылает эти страдания для того, чтобы научить. 19절 보시면은 А в 19 стихе, или он
вразумляет болезнью на ложе своем и жестокой болью во всех костях своих. 하나님의 징계를 받고 있다고 지금 생각을 하는 거예요. 엘리후도. И Елеуй также считает, что наказание от Бога принимает. 병상의 고통과 이어. 뼈가 늘 쑤시는 거 이거 보니까 당신 지금 징계받고 있는 거야. 지금 똑같은 얘기하고 있는 То есть 겁니다. он 사실은. говорит, что болезнь на ложе своем и жестокая боль в костях своих, это все из-за твоего нечестия. 35장 11절입니다. И 35 глава, 11 стих, читаем. «Который научает нас более, нежели скотов земных, и вразумляет нас более, нежели птиц небесных». 하나님은 가르치시기 위해서 Бог для того, чтобы научить, 지혜를 주기 위해서 для того, чтобы вразумить. 욥의 잘못에 대해서 징계하고 있다고 지금 이렇게 말한 То 거예요. есть за нечестие Иова он наказывает. 14절입니다. А теперь 14 стих. «Хотя ты сказал, что ты не видишь его, но суд пред ним, и жди его». 자, 그래서 엘리후도 욥에게 도움을 주지 못했던 거예요. И Елеуй также не поддержал, утешения не дал Иову. 그래서 엘리후에게 충고가 올바르지 않았어요, 사실은. На самом-то деле Елеуй также несправедлив был. 그래서 38장에 이제 하나님이 나타나시는 И 거예요. поэтому в 38 главе уже Бог сам является. 38장 2절에 보면은 Второй стих 38 главы читаем. «Кто сей, омрачающий провидение словами без смысла? 자, 무지한 말로 이치를 어둡게 하는 자가 누구냐? Кто сей, омрачающий провидение словами без смысла?» 엘리후에 대해서 얘기하고 있는 То есть 거예요. он говорит о Елеуе. 그러니까 엘리후도 잘못된 충고를 했던 겁니다. То есть и Елеуй также неправильным выводом пришел. 자, 그래서 이제 우리가 욥이 어떤 생각을 하고 있는지 정리를 해볼 필요가 있어요. И нам есть необходимость посмотреть, что думал Иов. 여기까지 하죠. Сегодня на этом остановимся. 제가 절반쯤 얘기를 했는데 도저히 시간 내에 그 나머지 절반을 못할 것 같으니까 나머지 얘기는 제가 다음번 설교 때 이어서 하겠습니다. Половину только темы я раскрыл сегодня, а остальное, так как еще половина осталась, поэтому я не уложусь во времени, и сегодня остановимся, и в следующий раз продолжим 그래서 тему. 욥기를 처음부터 끝까지 한번 다 읽고 오셔서 남은 얘기 들었으면 좋겠습니다. Я хотел бы, чтобы вы дома прочитали книгу Иова от начала до конца, и на через неделю послушали окончание. 이제 마지막으로 야고보서 5장 11절 읽고 끝내겠습니다. Прочитаем еще один стих, послание Иакова, 5장 5 11절. глава, 11 стих, и закончим. Иакова, 5 глава, 11 стих. 172 страница. 172 страница, Иакова, 5 глава, 11 стих. Читаем. «Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец оного от Господа, ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». 욥의 인내를 들었고 주께서 주신 결말을 우리가 성경을 통해서 보지요. Через Библию мы видим терпение Иова и кончину его. 여기 절반까지가 우리가 지금 오늘 살펴본 내용입니다. 여기 절반절이. И половину мы уже рассмотрели из всего. 그리고 주는 아, 가장 здесь 가장 자비하시고 긍휼히 여기시는 자다. 이건 지난주에 우리가 본 거고요. И о том, что Господь весьма милосерд и сострадателен, мы в прошлое воскресенье об этом 그래서 рассматривали. 앞절 절반쯤 우리가 봤어요. 앞절. И поэтому мы половину рассмотрели всего 예, темы. 다음 주에 계속 이어서 말씀드리겠습니다. И через неделю мы продолжим эту же тему. 근데 이제 집회니까요. Потому что в следующее воскресенье у нас будет евангелизационное собрание. 그다음 주가 될 것 같습니다. И поэтому через воскресенье. 그래서 다음 주에 주일 우리 전도 집회 있으니까 잊지 마시고 Не забудьте, пожалуйста, что на следующей неделе у нас евангелизационное собрание. 금요일부터 일요일까지 다 참석하셨으면 И 좋겠습니다. хотелось бы, чтобы, начиная от пятницы до воскресенья, вы были на всех занятиях. 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя.
저희들 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, за спасение наше, и за то, что Ты даешь нам возможность, имея надежду на Царствие Твое, жить. 우리가 어떠한 은혜 가운데 살고 있는지 잊지 않도록 일깨워 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать, Боже, чтобы мы не забывали о том, в какой благодати мы живем. 하나님이 어떤 분인지 늘 생각하는 가운데 순종하는 삶을 살아가도록 도와주시옵소서. Боже, помоги также, чтобы мы, помня о том, какой Ты, всегда повиновение жили. 여러 가지 어려움 가운데서도 믿음으로 인내하며 주님을 소망하도록 역사하여 주시옵소서. И действуй среди нас, Боже, чтобы в разных наших трудностях мы всегда, уповая на Тебя, могли вынести все. 가까이 다가온 집회를 통해서도 또 더 많은 사람들이 주님이 뜻하신 바대로 구원 얻을 수 있도록 우리 가운데 역사하여 주시옵소서. Также действуй, Боже, в предстоящих наших евангелизационных собраниях, чтобы многие люди, пришедшие первый раз, услышали Слово Твое и могли получить Твое спасение. 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа мы возносим эту молитву.